Akşam hayır olsun saygılı misafirler, saygılı ana dilim tatlı bal grupasının azaları. Bugün Gagavuz dili zamanı dördüncü buluşmamız. Bugün de Gagavuz dilimiz için laf edeceğiz. Selamlarım herkesi, selamlarım Gagavuzları, selamlarım bizim aşırıdan olan misafirlerimizi. Э, Да, сегодня у нас интересная встреча получилась, думаю. Я приветствую всех гостей и всех гагаузов, которые сегодня вместе с нами. Будем обсуждать сегодня наш язык. Вы сегодня ознакомитесь со слайдами. Не знаю, вы не видели такие слайды? У нас 100 слайдов набралось, и весь интересный материал, все вместе. У нас наша группа, значит, Артем Федоринчик, Татьяна Гроздева и я. Мы вместе работали, и вот получился вот такой вот слайд. Наш слайд, ну, такое название, общее название гагаузский язык «Что делать?» И еще его можно назвать еще и социолингвистический портрет гагаузского языка. Ну, вперед. Угу. Ну, если смотреть со стороны истории, обязательно для того, чтобы посмотреть, что происходит с языком, необходимо знать хотя бы мелочь по отношению истории. Значит, все известно, что предками гагаузов являются половцы, куманы, узы, печенеги. По крайней мере, большинство историков склонны к этой версии. И говорится, что гагаузский этнос сформировался на территории Добруджи в X и XI веках. А первое переселение в буджакские земли, то есть вот сюда, где мы сейчас живем, да, совпадает на конец XVI века. И центром переселения гагаузов, то есть расположения гагаузов, являлся всегда Камрат. И Камрат являлся культурным, политическим и экономическим центром Буджака XIX-XX веков. Культурным, потому что в 1886 году был открыт реальное училище, а в 1910 году женская гимназия. Политическим, потому что всегда Камрат бурлил, всегда гагаузы были за справедливость. И в 1906 году было крестьянское восстание, которое было подавлено, конечно, но 6 дней оно просуществовало, и даже в польских газетах, в польских новостях было известие, что есть Камрадская республика, вот так назвали наши, Камрадской республикой назвали. И вот, несмотря на то, что оно просуществовало всего 6 дней, значит, оно стало прочной основой для наших будущих, значит, республик, скажем так, да? Ну, идемте дальше. Вот карта, видим карту. Темно-коричневый цвет – это Гагаузия. В центре город Камрат, столица Гагаузии. И с одной стороны мы граничим, некоторые села граничат с Украиной. Юг, самая южная точка, почти очень даже близка к Румынии. То есть у нас граница и с Румынией, можем сказать, и с Украиной. Дальше. Социально-административное устройство. Если посмотреть, то гагаузы получили свое автономное территориальное образование в составе Молдовы 23 декабря 1994 года. В основе образования Гагаузии лежат следующие нормативные акты. Это Конституция Республики Молдова, Закон об основном правовом статусе Гагаузии и Уложение Гагаузии.
Высшим должностным лицом Гагаузии является башкан Гагаузии, то есть глава, если сказать так по-русски. Высшим представительным органом Гагаузии является Народное собрание Гагаузии. Мы его называем Халктоплушу. Состоит он из 35 депутатов, то есть это 35 депутатов из различных населенных пунктов Гагаузии. Высшим органом исполнительной власти является исполнительный комитет Гагаузии, и, как мы его по-другому называем, башканных комитеты. В Гагаузии есть 3 города, в том числе столица Гагаузии Камрат. Это есть и 3 района, и к этим 3 районам прилагаются 23 села. Что значит город Камрат? Ну, Камрат, если вот посмотреть про величину населения, численность населения, около 20 тысяч человек, людей, населения в Камрате. А в других городах меньше. Дальше. Если взглянуть на динамику численности населения Гагаузии, то увидим, что в 1959 году нас было 104 449. И вот видим, что в 1989 году нас 163 тысячи с половиной, и потом дальше идет на убытие. Хочу остановиться на 1959 году. Это не случайно нас так мало, потому что это после военные и после Голодомора, скажем так. Гагаузы в 1946-47 годах был искусственный голод, и где-то 50% населения погибло от голода. Вот так вот. Распределение населения Гагаузии по типу местности, если посмотреть, то, в принципе, сельское население составляет примерно 2/3. То есть 64% у нас сельское население, и городское население 36% составляет. Национальный состав, если так посмотреть, в принципе, Гагаузия относительно моноэтнична. Большое, 84% составляют гагаузы, и есть, русские, ромы, болгары, молдаване и украинцы. Вот такое соотношение. Если посмотреть язык, все известно, что гагаузский язык входит в семью тюркских языков, генетически относится к огузской подгруппе, наиболее близок к крымско-татарскому, турецкому и азербайджанскому языкам. То есть гагауз спокойно может понимать крымского татарина, спокойно поймет турка из Турции, и брата из Азербайджана тоже спокойно можно понять. Но в ходе дальнейшей истории язык испытал сильное влияние соседних индоевропейских языков, что повлияло на синтаксис языка. Но следует отметить, вот эта карта нам тоже показывает наш тюркский мир. Следует отметить, что нас в мире около 300 миллионов тюрков, и это большая сила. Вот мы видим весь тюркский мир, и вот гагаузы где-то они вот там, где Турция, бордовый цвет, чуть выше, да. Там гагаузы, да. Дальше. Про диалекты, если сказать про диалекты, то существует 2 диалекта, центральный и южный. К центральному мы называем камрадско-чадырумский диалект. Тут в большей степени балканская фонетика и болгарская лексика ярко выражена. А южный диалект мы называем вулканежским диалектом. Он более архаичен, там больше турецких слов, вернее, и имеется также больше арабско-персидских заимствований. Различия в грамматике незначительны,
Говор гагаузов Одесской области близок к южному диалекту. Мы еще должны отметить, что на Украине у нас живут 6 сел, гагаузских сел, больших, ну, около 50 тысяч говорят, что есть такая цифра, ну, большая часть и в Киеве, конечно. Но вот если вот посмотреть на карте, то зеленая часть, где мы видим, там у нас Камрад, а вот желтая часть, там Чадырлунга, а вот нижняя часть, фиолетовый цвет, это Вулканешты. Дальше. Из истории гагаузского языка, если посмотреть, то до начала 20 века язык был бесписьменным, но это совсем не значит, что гагаузы не писали. Гагаузы всегда писали, и первые записи на гагаузском языке принадлежат Машкову, который исследовал, писал фольклор, и он писал буквами, то есть на кириллице, он использовал тюркологический алфавит, так сказать, а далее в 1909, даже 1907-1909 годах Михаил Чакир начал писать свои, ну, перевел произведения на гагаузский язык и использовал кириллицу, очень похожую на русский язык. Ну, были некоторые, был старым русским языком, скажем так. Позже он использовал латиницу, но почему он позже стал использовать латиницу? Потому что с 1918 по 1940 год наша территория была в составе Королевской Румынии. Поэтому Михаил Чакир писал свои произведения уже и переводы писал на латинской графике на основе, значит, использовал орфографию румынского языка. Далее, в 1915 году была введена официальная письменность для гагаузского языка. Первые работы, то есть описание гагаузского языка, относятся к Дмитриеву, это 30-е, 50-е годы. Он на основе материалов Машкова, значит, делает исследования лексики, фонетики и пишет свои первые статьи. Далее следуют экспедиции и работы Покровской. А в 1996 году гагаузский язык перешел на латиницу. Вот мы видим первые религиозные книги. Вот Ветхий Завет написан, он написан на кириллице, а далее уже видим работу, опять же, Михаила Чакира. Оба относятся к Михаилу Чакиру, тут уже на латинице. 1907 год и 1938 год. Нет, 1936. Здесь мы видим первый выпуск учителей Гагаuz öğreticilerinin курслары, то есть первый выпуск курсов учителей гагаузской школы. Ну вот интересно, гагаузская школа, была ли она когда-то? Да, 1 сентября 1958 года открылась в местах, где проживали гагаузы, то есть в гагаузских селах и городах, открылись школы. Начальное звено было на гагаузском языке, и вот были срочно организованы курсы учителей, и вот это первый выпуск этих курсантов. Да? Вот первые книги, которые были изданы в 1958-1959 годах. Там, значит, автором является Дионис Панасоглу, который в этом году исполнилось бы которому 100 лет. Вот его книга, вот даже книга по арифметике Birinci класс için. Вот такие вот книги были. Но, к сожалению, в 1962 году школы были закрыты, и гагаузский язык замолчал полностью до 1986 года.
Значит, если посмотреть на данные 2014 года, гагаузский, вроде бы все не так плохо, но тенденции, посмотрим, каковы тенденции. Язык Гагаузии, повседневное общение. Значит, тут 54% гагаузов повседневно говорят на гагаузском языке. И, значит, 41% населения общается на русском. И вот дальше там чуть-чуть на болгарском, на молдавском и на украинском тоже есть. То есть 54%, когда у нас население 84% и общение 54%, это как-то уже маловато. Да. Гагаузский язык, корреляция урбанизованности и владения языком. Тут мы обратите внимание, сельское население повседневно общается, значит, 88% общаются на гагаузском языке, а городское население 12% только общаются на гагаузском языке. Владение языком в динамике, если посмотреть, 2004 год, родной язык, то есть люди, которые считают его родным, и люди, которые повседневно общаются на нем, то мы видим, что в 2004 году 130, почти 4000 родной язык указали гагаузский, а общаются всего лишь 104 тысячи. И на 2014 год вот такая такие цифры. Обратите внимание, сколько за 10 лет, какая разница появилась. Ну а если сделать сейчас посмотреть, то уже будет разница, будет еще, столбики будут ниже, к сожалению. Гагаузский язык, возрастная корреляция. Вот вы видите тут до 15 лет, значит, дети до 15 лет родным языком считают 19 тысяч и общаются языком по 10 тысяч всего лишь. Это дети до 15 лет, но нужно сказать, что это статистика 2014 года, прошло 8 лет. И если сейчас посмотреть, это будет большая будет разница. Именно вот в этой группе до 15 лет, именно в этой группе будет прямо существенно будет заметно. Ну вот больше населения, 30-40%, 30-49 лет больше такое вот говорящее. Ну да, на самом деле где-то вот 50, сейчас 50-60 лет больше говорящие, скажем так. Вот такая вот картина. Закон о ТО Гагаузии номер 30, статья 24, смотрите, о чем гласит. Рабочим языком официальных собраний, заседаний и рабочих совещаний Народного собрания Исполнительного комитета Гагаузии, местных и муниципальных совета является гагаузский язык. Если устроитель считает необходимым во время собрания применить другой язык, то он должен обеспечить перевод на гагаузский язык. А при проведении собрания на гагаузском языке также обеспечивает перевод на другие официальные языки Гагаузии. Не менее 20% вопросов повестки дня заседаний, проводимых органом местной публичной власти, должно быть представлены на гагаузском языке. К сожалению, мы всего этого не видим. Этого всего нет. Юлю, тут я вмешаюсь. Дело в том, что там дальше тоже будут тексты законов. Вы, на самом деле, если будете полностью их читать, я боюсь, что это очень много Давайте времени. давайте подключайтесь вы. Нет, дело не в том. Дело в том, что вот можно сказать, что вот вы видите закон, да, по которому депутаты и так далее должны использовать гагаузский язык. А в реальности это не работает. Ну, то есть, чтобы мы просто не тратили время, а кому интересно, в принципе, может прочитать сам. Ну, то есть, чтобы мы просто сэкономили время на обсуждение. Хорошо. Ну, в данном случае тоже все члены, депутаты и члены, начальники управлений, главных управлений, то есть помощники Башкана, должны владеть гагаузским языком. Они даже должны проходить через экзамен. Вот совсем недавно был организован для них экзамен, а впоследствии это будет в обязательном порядке и для
депутатов Народного собрания и для членов исполкома. Все будут проходить этот экзамен, и все они должны знать язык и владеть этим языком. Дальше. Но реально, если посмотреть, то на самом деле русский язык работает всегда, и мало кто выступает на гагаузском языке. Раньше было у нас 3 депутата, которые являются авторами закона об расширении сферы гагаузского языка. Тут они общались больше, говорили больше на гагаузском языке. Дальше. Ну, тут мы видим о культурных мероприятиях, то есть культурные мероприятия должны проводиться около не менее 60% на гагаузском языке, и должны обязательно быть гагаузские танцы, гагаузские песни. Да, насчет гагаузских песен и танцев это не проблема, мы поем лучше всех, поем много на гагаузском языке, но вести мероприятия на гагаузском языке у нас никак не получается. У нас, к сожалению, только приветствуем на 3 языках и плавно переходим на язык, который легче для всех. И вот тут и заканчивается гагаузский язык. Ну, в данном, что мы видим, про театры. 1 раз в год должен показать театр на гагаузском языке. Театры, значит, финансируют, то есть допоплата, получается, платят им больше, и 2 спектакля обязательно бесплатные для детей и для взрослого населения в каждом населенном пункте должны быть. Но оно делается, оно так и делается, да. Сайт, значит, изобразительное искусство в учреждениях дошкольного образования на гагаузском языке, сценарии, репертуары детских утренников тоже на гагаузском языке 50%. Но я вам хочу сказать, что праздники, детские праздники, как школьные, так и в учебных, ну и в детских садах, они даже 100% проходят на гагаузском языке. Даже так. Большинство из праздников проходят 100% на гагаузском языке. Насчет билингвального образования, рисование, значит, 82% и 18% на других языках проходит. На гагаузском языке 82%, на других языках 18%. Да, но тут я могу добавить, что, конечно, основным языком в детских садах остается русский, но сам факт того, что хотя бы вот рисование ведется по-гагаузски, уже позволяет предположить, что дети, ну, хотя бы в какой-то степени гагаузский язык понимают. И это, конечно, тоже важный факт, потому что если мы детские сады потеряем, а будем учить язык уже в школе, то, конечно, это очень плохо. И поэтому важно, чтобы дети еще с детского сада начинали учиться. Да, конечно. Детский сад – это основа всего. И вот все известно, что есть программа «Антем» в детских садах Гагаузии. Он начал работать в 2015 году, но после 2 лет увидели, что что-то идет не так. Дети не могут говорить, опять же, на гагаузском, на молдавском они лучше, а на гагаузском опять не идет, не движется. И вот тогда придумали систему «1 день, 1 язык». То есть 1 день в детском саду говорят на гагаузском, 1 день на молдавском. Вот так вот. Ну и это, к сожалению, не помогает. Предметы культуры и традиций гагаузского народа в первых 4, то есть в начальном звене, история гагаузского языка, Гагаузии и гагаузского народа в 5-12 классах преподаются на гагаузском языке, это уже давно так. Да, и, значит, а там, где живут болгары и украинцы компактно, они проходят это на их языке, то есть они имеют право выбора, то есть у них этот предмет преподается на их языке, на болгарском или на украинском. И внизу видим таблицу, да. В учреждениях образования, которые отсутствует деление на
изучения других родных языков обязательным для преподавания на гагаузский язык становится два предмета. Значит, технологическое воспитание и изобразительное искусство преподается на гагаузском языке, ну, в основном. Это по выбору школ. Школа может выбрать язык. Остальные предметы изучаются на языке обучения, то есть на русском языке. То есть, если сказать вкратце, труды, не труды, а рисование и что было у нас? Труды, да. Труды. Рисование труды проводятся на гагаузском языке. Ну, то есть, по крайней мере, есть некоторые предметы, которые... Да, кроме гагаузского языка и литературы и истории и традиций гагаузского народа, преподаются еще два предмета, вот уже 2 года преподаются 2 предмета на гагаузском языке. Да, вы просто можете задать еще правильный вопрос. Добавили физическое воспитание. Физическое воспитание, сейчас да. Мы об этом скажем, да. Угу. Почему вот 1-2 классы, вы можете спросить, потому что программа 2 года назад запустила. Да, 2 года назад, поэтому так, да. Для мотивации что делается? Для мотивации преподавателей предусмотрены, во-первых, финансовые средства на допоплату учителям, и каждый год летом проводятся курсы обучения этих преподавателей, то есть их обучают именно вот по этим предметам, как им учат терминологию и так далее. Значит, программа многоязычного обучения в школах, как я сказала, чуть выше, в 2021-2022 году начали, значит, уже вот имеется 20 пилотных школ в Гагаузии, русскоязычных, конечно, и вот в школах преподаются некоторые предметы, это в основном из цикла искусства: музыкальное воспитание, изобразительное искусство, физическое воспитание, технологическое воспитание, развитие личности, гражданское воспитание, познание мира. То есть вот эти предметы в основном на двух языках преподаются, и целью является 50 на 50 начинать, а потом уже делать, например, 60 на 40 и 70 на 30, то есть чуть повысить уровень, то есть процент на гагаузском языке. Многоязычное обучение, вот такая вот картина. Значит, количество классов всего 128, это 75%, да? Нет, значит, из 128 классов, которые участвуют в проекте, 75 используют гагаузский язык, да, школ, а 53 используют, ну, например, болгарский, да, или немецкий, один класс даже используют, или английский, то есть, или украинский, то есть тут есть некоторая свобода. Да. Значит, далее уже видим соотношение количества учеников и количество преподавателей. Многоязычное образование, гагаузский язык, 1-4 классы, это всего 54. Ну, собственно, эта диаграмма показывает, что активнее всего в проект вовлечены начальные классы. Ну, понятно. Да. Начальное звено, они активные. Ну, уже в 5-9 классе тут уже поменьше, и всего лишь одна школа участвует, значит, 10-12 классы, всего лишь одна школа. Так, давайте я немножко перехвачу, потому что, ну, чтобы все-таки, так как мы с Татьяной больше делали слайды, то я, может быть, немножко быстрее буду говорить, а потом я вам передам слово, когда мы дойдем до изучения языка. Значит, что нам говорит закон, который регулирует, вообще говоря, языковой ландшафт? Он говорит, что гагаузский язык должен быть обязательно, и что текст на гагаузском языке должен идти первым, дальше должен идти текст на молдавском. Кстати, молдавский дальше будет называться румынским в некоторых законах, это тоже отдельно интересный разговор. И потом должен идти русский язык. И действительно, если мы посмотрим на вывески, то у нас есть примеры таких вывесок, но это не везде. Вот вы сейчас видите тут некоторые вывески, да, ну, я как бы не буду их комментировать каждую в отдельности, чтобы сэкономить время, но просто вы видите, что вот действительно первым идет гагаузский, дальше идет молдавско-румынский, дальше идет русский. Вот, но у нас есть, значит, примеры того, что где
ну, вроде бы так, на первый взгляд закон выполняется, да, но здесь, например, есть ошибки. Или вот справа внизу в углу это автобусная остановка. Что их автобусная остановка? Это почта. И здесь вы видите, как бы, ну, вроде вывеска формально выполнена, действительно, так сказать, используют, да, но здесь очень сложно прочитать, что на самом деле написано, потому что она старая, да. Вот. Ну и грамматические ошибки и так далее. Но мы не будем на этом останавливаться, просто чтобы показать, что на самом деле закон работает не всегда так уж хорошо. Что касается коммерческих учреждений, да, здесь, в принципе, тоже должен быть текст на гагаузском языке, но в реальности вот практически все, что нам удалось найти с использованием гагаузского языка. Здесь тоже есть ошибки, да, здесь тоже как бы не всегда все хорошо. Ну вот Гюзлемашка, например, достаточно креативная такая вывеска, где используется русское «ш», да, из кириллицы. Но это, значит, вкусный по-гагаузски, но с использованием элементов двух алфавитов. Вот. Но, конечно, в коммерции, значит, язык используется недостаточно. И почему так происходит? Потому что норма прописана, а ответственности никакой не предусмотрено. Поэтому получается, кто хочет, использует, а кто не хочет, ну и Мгм. Да, ладно, и, чё, и как бы, и ничего ему взять нельзя сделать. Да, Гилю, говорите, конечно. Да, продолжаем. Хорошо. Значит, контент. Ну, тут на самом деле достаточно все быстро, потому что просто контент, ну как, он либо есть, либо нет. Да? Ну вот фольклорная, значит, литература, скажем, там, сказки, да, какие-то, значит, легенды и так далее. Книг достаточно много. Просто беллетристика, романы, повести, рассказы и так далее. Здесь, естественно, не все на слайде, но, в общем, можете поверить, что их достаточно много. Поэзия, и в том числе книжка моего сегодняшнего содокладчика, первая, значит, в нашем списке. Вот, ну, стихи, в общем, хорошая поэзия, она всегда ценится, поэтому с этим можно сказать, что ситуация неплохая. А детская литература тоже здесь только некоторые примеры. Ну, видите, книжки достаточно красивые сделаны, и в этом смысле, конечно, вопросов никаких нет. Единственный вопрос, который лично у меня возникает, насколько дети действительно их сейчас читают, потому что по опыту моей работы с разными другими языками, дети не любят сейчас читать ни на каком языке, ни по-русски, ни по-английски и так далее. Они любят сидеть в телефонах. И в этом смысле получается, что очень многие красивые книжки, к сожалению, не всегда доходят до своего адресата. Это проблема, о которой тоже, я думаю, что мы потом поговорим. Есть газета, вот Анна Сюзу. Есть несколько журналов, и тоже, значит, в одном из этих журналов участвует Гюллю. Есть детские журналы, вот Гугущук – это как раз детище Гюллю, очень симпатичные журналы, и Гюнищик, и Гющук. Как я понимаю, Гюнищик имеет большую историю, а Гугущук относительно недавно начал выходить. Но, в общем, к сожалению, у нас нет возможности показать содержимое, но там есть и головоломки, и лабиринты, и кроссворды. В общем, все то, что дети любят. Википедия на гагаузском языке пишется, ну, не очень активно, потому что это извечная проблема найти авторов, которые будут писать в Википедии, а это большая все-таки работа, это некоторая такая энциклопедическая информация, но 2804 статьи у нас все-таки есть. Виктор Капущу, известный активист, значит, гагаузский. Он сейчас, кажется, живет в Турции, но при этом ведет текстовый блог. Ну, как текстовый? Тут, конечно, фотографии там и так далее. Но, в общем, это, я бы сказал, что это главный текстовый блогер в интернете, который пишет по-гагаузски. Группа на Фейсбуке, она Делим Татлыбал, это группа Гюлю. Обратите внимание, 2200 участников. Вообще говоря, учитывая, что на гагаузском языке говорит чуть больше 100 тысяч человек, это очень серьезная цифра. Ну, потому что мы понимаем, что наверняка бабушки не сидят в Фейсбуке, да, маленькие дети не сидят в Фейсбуке, не все вообще знают про эту группу. И в этом смысле, конечно, такой интерес к гагаузскому языку, он очень радует, потому что, ну, скажем, это мне кажется, это очень серьезная цифра. Значит, графический контент, ну, всякие мемчики, демотиваторы и так далее тоже присутствуют. В общем, Гагаугл, обратите внимание, да, то есть поисковая система Гагаугл, очень такая забавная вещь. Ну, и, в общем, всякие комиксы и так далее, это тоже, в принципе, есть. Значит, что касается телевидения, ну, или точнее аудиовизуальной, такой, как это правильно сказать, короче говоря, телерадиокомпании, вот, гагаузской. Значит, есть квоты.
Значит, и тут некоторые, вот видите на слайде, опять-таки я не буду зачитывать, но говорится, что, значит, у нас должно быть не меньше 60% на гагаузском языке, и то, что не на гагаузском языке, оно должно быть сопровождаться субтитрами, текстом на гагаузском языке. Плюс есть скидки на рекламу на гагаузском языке. Но это все не очень работает. Если вы зайдете на сайт, значит, сейчас дальше покажу сайт, это вы видите, что там достаточно много материала на русском, и никак 60% у нас не получается. Значит, это у нас требования законодательства, вот на предыдущем слайде, требования законодательства Камрата. А Кишинев что у нас хочет? У нас Кишинев хочет не менее 20% на румынском языке. Вот, значит, получается, тут некоторое такое перетягивание одеяла идет. Ну, короче говоря, получается так. Где-то 25% на румынском, да, где-то примерно, я так понимаю, 25% на гагаузском, а остальное по-русски. Ну, то есть примерно так. А вот сайт, значит, телерадиокомпании гагаузской. И важно что они не только транслируют свои передачи, но и все-таки достаточно большую часть их выкладывают на YouTube. Не все выкладывают, но у тех, например, у кого нет возможности там, установить, я не знаю, спутниковую антенну и так далее, и ловить гагаузское телевидение, они, по крайней мере, могут следить за этим контентом в интернете. Есть два фильма. Один полноформатный, другой короткометражный. Значит, полноформатный с русскими субтитрами. Там есть английские субтитры, румынские, а второй короткометражный, он с румынскими субтитрами. В общем, я понимаю, что фильмы снимать, конечно, дорого, вот книжки печатать дешевле, но с точки зрения современного контента, конечно, хотелось бы, чтобы видеоконтента было больше, и фильмов в том числе. Значит, мы говорили выше про театр. Вот у нас есть на Ютубе канал театра, Русского национального театра, и, в общем, достаточно много спектаклей выложено. Ну, скажем, многие из них там это сказки, да, или новогодние постановки, то есть они не теряют актуальности, их можно посмотреть через 5 или через 10 лет. В этом смысле очень хорошо, что такой контент есть, не у каждого миноритарного языка и доступно столько хорошего материала на языке. Главный видеоблогер – это Натали Кель. Значит, она снимает очень забавные такие юмористические ролики, вот, и это ее Инстаграм, но она на Ютубе тоже кое-что выкладывает, вот, и в этом смысле, конечно, такая очень озорная девушка, тоже, мне кажется, очень важные вещи делает для популяризации белорусского языка. Значит, вот Ичован, значит, это некоторая такая группа, которая занимается популяризацией прежде всего религиозных материалов, да, Евангелии, но при этом они активно используют гагаузский язык. То есть они решают свои задачи, но при этом создают контент на гагаузском языке, и в этом смысле, конечно, это тоже хорошая инициатива, потому что те вещи, которые они делают достаточно качественно. Электронные библиотеки. Вот есть как минимум у Камрадского государственного университета и, значит, у научного центра. И там не все книги, конечно, оцифрованы, пока собраны, вот, но достаточно много литературы, и это, опять-таки, важно, потому что не все могут до бумажных книг добраться, и когда у нас есть книги в электронном виде, то это облегчает их использование во много раз. Вот есть некоторый цикл по истории Гагаузии. Здесь докладчики говорят по-русски, лекторы, но сами рассказы их сопровождаются гагаузскими субтитрами. Мне, например, очень удобно учить гагаузский язык. Вот когда я вижу гагаузские субтитры, да, я понимаю, что говорит докладчик, то есть я это использую в учебных целях. Но, конечно, это можно использовать не только в учебных целях, а и в информативных тоже. Вот на канале Гюлю есть народная сказка «Пиперку». Это так называемый формат видеокниги, когда у нас слайды меняются, и на фоне голос рассказчика что-то рассказывает. То есть это не полноценный мультфильм, но некоторый такой слайд-шоу, да, если угодно, диафильм в динамике. Тоже достаточно хорошая, полезная вещь. Дети смотрят. В общем, больше 1000 просмотров. Это человек, который тоже меня во многом заставил полюбить гагаузский язык, это Манжу. Значит, он очень талантливый человек, значит, он художник, скульптор, музыкант, и он, среди всего прочего, делает достаточно такие интересные клипы, и, кроме того, он берет классические народные песни гагаузские, и их
переводит в современный формат, то есть добавляет аранжировки и так далее. Вот здесь он у нас, значит, с кукурузой вместо микрофона, да, но он, в общем, такие всякие штуки любит, и мне кажется, на творчество этого человека однозначно стоит обратить внимание. Кроме того, есть студия Colesis Larry, которая тоже снимают достаточно крутые клипы. Вот Татьяна Митиогло с клипом Headerless, она получила какой-то гран-при даже на каком-то конкурсе, вот, но и, в общем, там многие другие достаточно талантливые девочки, мальчиков, правда, не помню, но неважно. Значит, это тоже такой современный видеоконтент, песенный, клиповый и так далее. Есть караоке для детей, вот оно на YouTube доступно, и видите, значит, здесь, например, Гагаузия Мили Гимни и Гагаузия Мили Гимни Плюс. То есть сначала у нас идет минусовка, да, под которую можно петь, а потом можно послушать со словами, как она должна звучать. Ну, такой сборник песен, в основном, конечно, он для детей, но не только, тоже, в принципе, можно использовать. Полезная штучка. Здесь приложение для андроида «Учим гагаузский алфавит». Значит, но с ним есть некоторая сложность, он недоступен в этом магазине андроида, ну, который, чтобы просто вот скачать, да, то есть его надо скачивать из облака, для этого надо, короче говоря, у кого-то взять ссылку, в общем, это некоторым образом надо заморочиться, но, в общем, тоже полезная штучка, которая позволяет учить алфавит, в том числе детям. Значит, вот Пушкин на гагаузском языке, Агния Барто и, честно говоря, я здесь затрудняюсь, я так понимаю, что это какой-то румынский автор, да, Гюля? Выключен микрофон, но мы вам верим. Еминеску, Михаил Михаил Еминеску. Еминеску. Михаил Еминеску. Спасибо. И простите, я просто еще не до конца погрузился в контекст. В общем, переводная литература тоже существует. А переводные мультфильмы. Вот, собственно, советские мультфильмы. У нас Вера Сибова активно занимается переводом, значит, не только, с турецкого языка тоже переводятся мультфильмы. Но проблема, вот лично для меня я столкнулся с такой проблемой, что эти мультфильмы, они не на Ютубе, да, как правило. То есть их надо где-то искать на Фейсбуке. Короче говоря, с этим надо морочиться. И я бы, наверное, одной из важных инициатив видел как создание какого-то канала, может быть, или какого-то плейлиста, я не знаю, в общем говоря, потому что мне кажется, что многие родители хотели бы, чтобы дети их смотрели мультфильмы, но когда это сопряжено с некоторыми трудностями, то им проще от этой затеи отказаться. Метаязыковой контент, ну, это, собственно, контент, который связан с описанием языка. Главными грамматиками остаются грамматики Людмилы Александровны Покровской. Вот, ну, честно говоря, их тоже, конечно, надо обновлять, но в любом случае это очень важный вклад в развитие языка, то, что Людмила Александровна вообще обратила свое внимание на гагаузский язык и столько всего написала, потому что действительно ее грамматики и сейчас остаются основным средством, по которому значит, изучают язык вот именно научным образом. Словарей больше, но здесь вот мы решили только два. Опять-таки, значит, у нас словарь синонимов, к которому причастны, я так понимаю, Гюллю, и гагаузско-русско-румынский словарь, вот основной словарь, который сейчас используется, вот, и на базе которого сейчас Кирилл делает электронный словарь, значит, но это не просто словарь, это он делает гагаузский портал. На нем, конечно, еще так сказать, не все разделы в достаточной степени развиты, да, но в принципе там заложен потенциал для создания библиотеки, для создания соцсети, там есть новостная лента, в этом смысле, конечно, это очень хорошая инициатива. Ну, я, например, больше всего использую сейчас как словарь, но со временем посмотрим, что из этого проекта получится. Действующие правила орфографии и пунктуации гагаузского языка, 2015 год. Ну, с орфографией есть некоторые вопросы, в которые мы сейчас не будем уходить, вот, но сам факт того, что вот эта книжка очень важна там, для редактора, для писателя и так далее, то есть это некоторая норма, на которую надо ориентироваться. Есть разговорник, Виктор Капущу первый сделал, второй выпущен научным центром, и третий – это разговорник не русско-гагаузский, а румынско-гагаузский. Тоже, в общем-то, для людей, которые владеют молдавским румынским языком, очень важная книга. Что касается развития терминологии, гагаузский язык, ну, я шучу на эту тему, что он очень хорошо устроился, потому что он может заимствовать удобные слова по фонетике, удобные там, по морфологии и так далее, сразу из трех
языков. Вот из русского можно заимствовать, да, из румынского можно заимствовать, из турецкого можно заимствовать. Вот, в этом смысле получается, и плюс, конечно, можно делать свою, да, создавать на базе уже имеющихся морфем. В этом смысле такая ситуация, она достаточно удобная, потому что, ну, например, языки России, они в основном заимствуют из русского, да, и гагаузский в этом смысле в несколько более привилегированном положении. Вот, и вот мы говорили о том, что некоторые предметы у нас преподаются по-гагаузски, и вот в помощь учителям были созданы новые терминологические словари, которые содержат термины, которые используются в курсе ведения этих уроков. И, конечно, это тоже такие очень важные книжки, потому что мы понимаем, что без развития терминологии говорить о развитии языка достаточно сложно. А теперь я, наверное, передаю слово Гюллю, потому что здесь мы возвращаемся к учебным заведениям, и она об этом, конечно, знает больше. Мгм. Русский язык является, значит, обязательным предметом на всех ступенях обучения. Но если, например, в селах, где большинство болгары, то они изучают, конечно, болгарский язык. Но если вот в Камрате, например, в городах, там, где есть и болгары, и гагаузы, то ребенок сам выбирает язык обучения. Но иногда бывает так, что вернее, родители выбирают язык обучения ребенку. Иногда бывает так, что гагаузы, оба родители гагаузы, но они выбирают болгарский язык, так как сами не знают хорошо гагаузский язык и говорят, что учебник сложен, является сложным для детей. В принципе, они правы, так как наши книги готовили для детей гагаузов, то есть чьих родной язык является гагаузским, то есть они владеют для владеющих детей, а сейчас уже дети наши не владеют языком, и поэтому книга им кажется довольно сложной. В детских садах, в 54 детских садах, значит, обучаются 1555 детей, учат гагаузский язык в 70 подготовительных группах. 56 детей подготовительных групп не изучают гагаузский язык по причине отсутствия специалистов. Такое тоже бывает, да. Ну, я прошу прощения, здесь, конечно, я не доследил. То есть дети в 56 подготовительных группах, то есть 70 групп изучают, а 56, то есть, вообще говоря, только чуть больше половины детей изучают гагаузский язык в детских садах, а остальные не изучают, потому что нет кадров. Вот такая Да, проблема. нет кадров. Или же село очень маленькое, и детей мало, и кадров нет. Есть такое тоже. Языки, изучаемые школьниками Гагаузии. Ну вот мы видим статистику, где Ну, короче говоря, здесь, 6. что Ага. просто мы не заморачивались с этим слайдом, вы видите, что больше всего изучают русский. 97% школьников изучают русский. Да. А вторым по популярности у нас идет английский, 87%. А третьим по популярности у нас идет румынский, 91%, да, в школах национальных меньшинств. И только потом, вернее, вторым идет румынский, третьим идет английский, и только на четвертом месте гагаузский, 80% учащихся изучают его. Вот таким образом. Ну, количество часов в неделю, то есть 3 часа в неделю изучается в начальной и средней школе, да. А значит, в старших классах идет разделение. Значит, те ученики, которые выбирают реальный профиль, изучают 3 часа в неделю, а те, которые выбирают гуманитарный, изучают 4 часа в неделю. Так, Алла хочет что-то сказать? Я не знаю. Да. Алла, вы сейчас хотите сказать? Или в конце? Да, я сейчас хочу сказать. Меня слышно, да? Да-да. Я по поводу детских садов и почему нет преподавателей гагаузского языка. Я думаю, что одним из факторов является то, что, я не знаю, то ли это указание Министерства образования, то ли это решение детских садов, они на плечи преподавателей гагаузского языка вешают еще обязательства воспитателя. И многие гагаузоведы, ну, я, допустим, вот я недавно хотела устроиться в саду преподавать гагаузский. Но когда мне сказали, что я должна еще и быть воспитателем с утра до вечера, то есть ну, то есть я не воспитатель, я учитель гагаузского языка, преподаватель, может быть, не знаю, педагог, но точно не воспитатель в детском саду, который должен целыми днями, это совсем другая методика.
И это тоже может быть фактором того, почему гагаузоведы не идут в детские сады. Да, это хорошее замечание. Спасибо. То есть, грубо говоря, вы не хотите детей кормить, да, ну, если совсем грубо, да, а хотите заниматься языком, а вас заставляют еще их переодевать там и Ну, все конечно, остальное. то есть, да, то есть я с 8 до 4 должна быть там, у меня занятия будут полчаса, все остальное время я должна этих детей, за ними следить, переодевать, кормить, как вы сказали, не знаю, там какие-то мероприятия с ними проводить. То есть, ну, ну, мне кажется, что это неправильный подход к изучению языка. Причем эта система, мне кажется, и в отношении преподавателей румынского языка, не только гагаузского языка. М. Да, я думаю, что это очень правильное Спасибо. замечание, и мы обязательно к этому вернемся в рамках дискуссии. Дмитрий, вы тоже хотите сейчас сказать или в конце, как лучше? Если можно, давайте сейчас. Давайте. Значит, мое мнение, что пока не будет 5-6 предметов преподаваться, а не так, как в советское время мы молдавский язык в школе изучали. У нас было 2-3 урока в неделю молдавского языка. А должны, вот как я слышал, что говорят, что физкультура, труды, там просто общение быть, чтобы дети начали говорить. Потому что, допустим, в наших комрадских школах и везде на улице, где не услышали детей, нигде не слышу, чтобы на русском говорили, все на русском говорят. И они должно быть больше общения, и тогда они только начнут говорить. Они должны именно не изучать грамматику, пока они язык не знают, а именно научиться общаться на гагаузском языке. А общение может быть только если будет 5-6 предметов на гагаузском языке, допустим, там 4-5 может быть и на румынском. Это начиная со школы, с детского садика, вернее. Потому что все начинается с детского сада. И если там, вот у меня ребенок с детского сада вышла, она ничего не знает. Хотя у них там гагаузский язык был. Смысл от этого, понимаете? То есть Может, они не так, гагаузский язык изучали, но на нем не говорили. да, и вот ребенок окончил детский сад и абсолютно ничего не знал, хотя гагаузский язык знал. Был у них, преподавался. Это должно быть общение, должна быть воспитательница на гагаузском языке, с ними просто общаться. Говорить некоторые слова, некоторые фразы, предложения, просить их о чем-то на гагаузском, чтобы они начали слышать разговорную речь и начать говорить. А в школе вообще преподается это не гагаузский язык. Если я гагаузский свободно владею гагаузским языком и не могу перевести то, что в школе им дают задание или с их книжки текст, так это не гагаузский язык, это больше, наверное, турецкий. Должны наши гагаузские слова использоваться, наше, знаете, как правильно сказать. Ну, Гагаузский вот здесь я не соглашусь с Дмитрием по поводу учебников. Мой ребенок в 6 классе, она говорит на языке, живет в Камрате. Она никогда, единственный раз она подошла ко мне в 1 классе, одно задание спросила, после этого она никогда не подходила. То есть ребенок понимает. Это проблема, что мы не знаем этих терминов, Да. а не в том, что это чудо другой язык. Там Да. как раз-таки очень много слов, которые, они правильно звучат, но мы их не знаем. Ребенок, если понимает, он не подходит. Мой ребенок не подходит в 6 классе. Не, ну мы, если я гагаузский этого не понимаю, это о чем? Но это же новые термины. Это же термины, которые были взяты. Поэтому Так, и старшее поколение их может не понимать. А дети дорогие- это с 1 класса дорогие учат коллеги, и знают. У нас на самом деле осталось там около 7 или 8 слайдов, да? Давайте Давайте закончим. все-таки это, а потом мы без проблем, конечно, мы, собственно, ради дискуссии все это и затевали, но просто хочется вам досказать то, что мы хотим досказать. Значит, тогда очень коротко. Вот примеры учебников, ну, естественно, учебников больше, да, но это просто мы некоторые вынесли на слайды. Есть методические материалы в помощь учителям, и, в общем, ну, скажем, не сказать, что их очень мало, хотя, конечно, хороших методических материалов мало не бывает. Много не бывает. Значит, здесь тоже надо сказать, что мы выше видели, что идет доплата тем, кто значит, работает с русским языком педагогом, и здесь тоже преподавателям идет доплата. Ну, понятно, почему. Это не повод. Другие учителя говорят, а почему нам не доплачивают? Им доплачивают. Потому что по-русски Это преподавать проще. отменили давно. Сейчас нету этого. Потому что это статья закона. Была. Понятно. Хорошо. Наши данные устарели. Есть как минимум 2 видеокурса для изучения гагаузского языка. Первый курс – это курс Гюллю, второй курс – это курс научного центра. В принципе, они неплохие, обоими можно пользоваться, но, опять-таки,
хотелось бы, чтобы таких курсов было больше, и чтобы они были с разными подходами, чтобы удовлетворить разные запросы от изучающих. Оценивание. Да? Ну, оценивание производится то, что мы выучили, да, мы же можем просто учить для галочки, а как это потом оценить? Вот у нас речевые компетенции оцениваются у дошкольников в подготовительной группе. И, в общем, мы видим, что большинство дошкольников у нас получает оценивание как средний уровень, то есть их навыки оцениваются как средний уровень. Если мы оцениваем школьников, у нас большинство школьников, ну не большинство, большая часть школьников получает оценку «хорошо», но есть и те, которые получают… нет, стоп, я извините, ошибся. 38% очень хорошо, 36% хорошо. Ну, опять-таки, можно считать, что эти цифры выдуманы, да? Но вопрос в том, что если дети, например, действительно получают такие оценки, но это совершенно не означает, что они язык используют в обычной жизни. Они могут даже, если знать его хорошо, этим языком, в общем-то, активно не пользоваться. Есть экзамены у учащихся гуманитарного профиля, родной язык – это обязательный экзамен, и у тех, кто учится на реальном профиле, они могут его выбрать, собственно, по выбору сдавать родной язык. Значит, ну, здесь Гюллю, наверное, скажет, да, про этот конкурс. Да, Лафет Гагаузия уже второй год, третий год он будет объявлен совсем буквально через 2-3 недели. Будет третий конкурс Лафет Гагаузия. Первый был в 2021 году, и детки получили, детки из всей Гагаузии, около 34 детей получили подарки велосипеды от ТИКа. Значит, это дети, которые высылали видеоролики, где они свободно общались на гагаузском языке. Ну вот это показывает, что это вообще реклама гагаузского языка получается, и подарки выбраны хорошие, чтобы остальные люди видели, что за знание языка вот дарят такие красивые подарки. Но эти дети активны, мы с этими детьми работаем, продолжаем встречаться и будем их дальше выращивать, растить, чтобы они принесли пользу в гагаузский язык и дальше. Есть также другие конкурсы. Вот, например, конкурс драматургических произведений в 2020 году проводился. Ну, здесь, опять-таки, я не буду зачитывать, но, в общем, это в том числе материал для театра. То есть, в общем, премии, ну, скажем, я бы сказал, что они достаточно ощутимые. Да. То есть на них нельзя прожить год, например, за эту премию, но все-таки это такая хорошая прибавка к зарплате или к стипендии или еще к чему-нибудь. Ну и вот был еще такой забавный конкурс на лучшую панграмму на гагаузском языке. Ну, что такое панграмма? Это некоторое сообщение, в котором используются все буквы алфавита, которая нужна, значит, панграмма для того, чтобы тестировать шрифт. И вот у нас Татьяна Долгова заняла первое место. Я не рискну читать эту панграмму, но смысл в том, что вот такие тоже интересные конкурсы на оценивание языковых компетенций тоже существуют. Последнее, о чем мы хотели вам сказать, это о том, что, в принципе, не обязательно быть гагаузом, чтобы знать гагаузский язык. Вот у нас есть такой американец Космос Шарц, который приехал в Гагаузию в 2015 году. И, конечно, он сначала изучал турецкий, ему гагаузский изучать было проще. Вот, но он очень активен, конечно, на почве религии, но не только. И вот он в том числе англо-гагаузский разговорник издал. Ну и вообще, мне кажется, такой очень видный мужчина, и его тоже можно использовать в качестве того, что вот человек как бы издалека говорит по-гагаузски, а вы почему не говорите? То есть тоже как некий такой символ того, что все возможно, если есть на то желание. Слединис и чин санаолонус, и теперь мы готовы к дискуссии. Да. Спасибо большое. Подключайтесь. Буйрун, Достлар, Селяин. Ну, если можно, я могу сказать по поводу того, что с чего все-таки началось, что у нас перестали дети говорить на языке. Началось очень просто с детских садов, когда, я помню, когда я водила свою младшую сестру, нам делали замечание, почему вы с ребенком не говорите по-русски, он вообще не знает русского языка. И вот так вот постепенно
они прививали понятие, что вот он пойдет в школу, а как он будет говорить в школе, если он не знает русского языка? Таким образом, они сделали так, что родители начали переживать, как же их ребенок будет говорить в школе, и начали учить их русскому языку. И тут в один момент все вот это вот так вроде бы капелька за капелькой, и у нас собралась целая большая проблема, что наши дети не говорят на языке. Сейчас уже, опять же, мы можем надеяться только на воспитателей детских садов, которые должны уже говорить обратное, что говорите с ними на гагаузском языке. Они говорят, но уже нет той перспективы и нет того чувства страха за своего ребенка. Да? То есть если они говорили про русский язык, что ну вот не будет твой ребенок знать русский язык, что он будет делать в школе? Значит, он будет плохо учиться? Все, и тут такой сразу сработал вариант самосохранения, самозащиты будущего своего ребенка. А сейчас просто говорите на языке, это же ваш родной язык, то есть здесь мы просто вызываем к совести и к любви к родному языку. А вот этого аспекта страха и переживания за ребенка нет. И здесь уже другая сила этой мысли. Понимаете? Поэтому, не знаю, нужно найти какой-то механизм, который бы на самом деле стал сильным толчком. Толчки есть, они такие умеренные, но нам нужен, конечно, более сильный толчок на более массовом уровне. Прежде чем дать слово Александре Крисовой, я Алле задам такой вопрос. Алла, как вы считаете, вот то, что сейчас внедряется программа многоязычного образования, то есть часть предметов будет преподаваться по-гагаузски, это достаточный стимул для того, чтобы родители понимали, что если дети не будут знать гагаузского языка, они на этих предметах не будут понимать, что происходит, или нет? Ну, я не знаю, какой даст это эффект, когда ребенок не понимает, о чем ему говорят. То есть, конечно, эффект в любом случае будет, если, знаете, как ребенку говорить, вот это вот там, ну, масса, это стол, да, масса это стол, и каждый день будет говорить, что масса это стол. Но насколько будет это эффективно, да, это хорошо, когда есть варианты изучения языка. У нас есть отличный пример, Кангасский лицей турецкий, где некоторые предметы преподаются на английском, некоторые предметы преподаются на турецком, некоторые на русском, в общем, и у них хороший результат. Насколько уровень качества образования у нас высок, вот это другой вопрос. До того, как преподавать будут на разных языках эти предметы. Спасибо. Александра Кристова, пожалуйста. Александра, у вас была поднята рука или это случайно? А можно я задам вопрос? Да, Тудора Арнаут. Да, преподавателю, да. И знаете, я хотела, да, мне очень приятно всех видеть, Авшам Хайрусу. Я бы хотела в данной ситуации задать вопрос Анне Кирилловне Гюмишлю. Человек, который работает непосредственно в школе, и вот те вопросы, которые мы, как мы говорим, со стороны задаем, наверное, больше всего может здесь, ну, как преподаватель ответить, наверное, она. Как вы считаете, вот, с какими трудностями больше всего встречаетесь вы как преподаватели в школе при изучении гагаузского языка? И второй вопрос, с какими трудностями встречаются дети при изучении языка? И как вы считаете, как можно, какие формы, механизмы развития, или не только развития, а именно для того, чтобы язык хотя бы устоялся, нужно делать, потому что вы человек, который живет с этим не 1 лет, и вы знаете, немножечко даже лучше, чем, может быть, все остальные, ну, я не говорю о профессуре, ну, о простых смертных, таких как я. Спасибо огромное. Можно отвечать? Да, Саула. Ну, наверное, в первую очередь надо поговорить с родителями, потому что без родителей мы ничего не сможем сделать. Вот если мама не разговаривает со своим ребенком на гагаузском языке, уже дальше
мне кажется, никто ребенку не поможет так, как мама. Родной язык начинается от мамы. Я, допустим, преподаю в сельской местности. И у меня, если больше 20 детей, значит, там где-то 3 не владеют гагаузским языком. И когда они подходят ко мне и что-то спрашивают на русском, я им отвечаю на гагаузском «ben Rusça bilmiyorum». И я их заставляю, чтобы они заговорили на гагаузском. Даже словами. Потому что если я им буду постоянно переводить, я это буду делать до 9 класса, так как у нас гимназия. Какие трудности? Допустим, у меня сейчас в этом году есть 1 класс. Вот я 24 года преподаю в школе. Как у нас не было этих тетрадей и прописей, так и их и нету до сих пор. Нам приходится для каждого ученика в отдельности каждую букву в тетради самой писать. Вот то, что вы показывали, вот этот электронный алфавит, это да, это мы уже родителям предложили. И слава богу, что они это приложение себе скачали. Наша школа в этом году участвует в пилотном проекте. И мы, да, больше уделяем времени на уроки разговорной речи. Я стараюсь не только на уроке, но везде, где я встречаюсь с учениками. Ну, они обычно не хотят переходить на гагаузский, но я, если вижу, что ученик не разговаривает со мной на гагаузском, я прощаюсь. Или говорю, или вы переходите на гагаузский язык, или же я ухожу. И они вынуждены перейти на гагаузский язык, потому что по-другому не получается. Если они не будут общаться постоянно на гагаузском языке, пользы от этого не будет. Что еще я могу добавить? А для того, чтобы сохранился или развился этот язык, как вы считаете, вот одно есть в науке мы развиваем, а другое есть в образовательном процессе. Что нужно, чтобы с министерства или там у вас отдел образования не хватает В первую книжек, очередь не хватает... Родители. Чтобы они Если дома родители говорили... скажут ребенку, что не надо изучать гагаузский язык, куда вы пойдете с этим гагаузским языком? Конечно, вот, здесь ребенок как то раз... же самое будет говорить. Если родители внушают ребенку с детства, что гагаузский язык – это язык родной, на нем надо общаться, как мы будем себя считать гагаузами, если не будем знать свой родной гагаузский язык? Все от родителей. У меня, допустим, в классе есть ребенок, который плохо знает русский, но зато гагаузский, сколько вопросов я задаю, он всегда знает на них ответы, потому что он с бабушкой постоянно общается на гагаузском языке. Бабушка знает русский, но считает нужным с внуком общаться на гагаузском языке. И вот вам пример. Вот с такими детьми поработать. То есть, если я вас правильно поняла, то если нету в дальнейшем среды развития родного языка, то он остается на, как говорят, как аматорский язык. То есть он остается на уровне того, что «Хад битслян блем гагуши, да наш пумен гагуши, но теодор не риг». То есть, да, хорошо, я знаю сегодня гагузский, что не забуду, сколько вот знаю. То есть в дальнейшем, где я буду его применять. Это я уже для русской аудитории. Правильно? Мы, как учителя гагаузского, все делаем для того, чтобы дети разговаривали на гагаузском языке. Но этого мало. Надо, чтобы разговаривали или развивали. Вот здесь Дмитрий как раз и говорил, что...
Но все начинается с родителей. Если родители будут им внушать, что этот язык им не нужен, мы детям ничем не поможем. Вот я даже в интернете писала, что надо, наверное, с роддома начинать. Вот пока эта мамаша не родила, надо с ними разговаривать, чтобы они в дальнейшем, как родители, разговаривали со своими детьми, потому что потом в школе они могут иметь проблемы. Из-за одного гагаузского ребенок может не быть отличником или ударником. И потом опять обвиняют школу, что как это из-за гагаузского языка мой ребенок не стал отличником или ударником. А вы же не хотите на своем родном разговаривать. Артем, с вашего позволения, можно я еще задам вопрос Дмитрию Манову? Ну, давайте, да, там Александра Да, хотела, ну, Александра, да, тогда ну, сразу... и чтобы я потом не занимала хорошо. публику. Это, да. Дмитрий, здравствуйте. Я хотела вам задать вопрос. Вот вы сказали, что очень много таких, ну, турецких слов, которые вам непонятны. Вы как бы чувствуете или знаете стопроцентно, что они турецкие слова, или просто эти слова, которые вы просто их не слышали вот в народе? Вот это мне вот важный вопрос, потому что мы, тюркологи, немножечко так, знаете, так к этому непредвзято, но вместе с этими предвзято относимся, потому что вот мы и Анна Кирилловна, и Гүллю Ханым, вот я, ну, аудитории, которые я знаю, мы все-таки знаем эти слова не тюркского происхождения, а не гагаузского происхождения, а не турецкого происхождения, поэтому я и хотела вас спросить, как вы считаете, вы это чувствуете, что это турецкие слова, или вы просто их не знаете на гагаузском? Потому что язык гагаузский литературный, он, ну, как бы, он развивается, и к нему присоединяются те слова, которые у нас в обиходе были, но мы их просто не знаем. И вот Гүллю Ханым часто об этом говорит, что вот смотрите слово, она даже вот элементарно какое-то слово говорит, вот посмотрите. Он же для нас не чужд, он есть у нас, но он есть и в словаре. Поэтому для меня важно ваше мнение, что вы просто там конкретизировали, что да, есть слова, которые они больше турецкого происхождения, и вам они чужды. Спасибо заранее. Смотрите, я не совсем так хотел сказать, как бы, наверное, немножко не так меня поняли. Я хотел сказать о том, что если я, будучи гагаузом, читаю текст и 30-40% не понимаю, это о чем говорит? Понимаете, я не знаю, Вы не знаете. Может быть, это исконно наши слова. Но я вам говорю, что если я 30-40% я гагауз, я свободно общаюсь на гагаузском, и я не понимаю, это о чем. И это не только я, это все гагаузы. Ну, это вот сама проблема в этом, что мы, к сожалению, в тот раз я тоже говорила, biz bileriz gagavuşi ama bize öyle geliren biz biliyoruz gagavuşi. Ama açınca gideriz layetine orada bir nasıl topal babu. Ага. Да, biz çok lafları bilmeyiz. Ya bak Maria öyle de laf varmış. Ну ben sizi anlarım nasıl söylüyorsunuz. Ben size bence... Bakın bizde ben sizi anlarım. Bizde J yok. Ben J sizi anlarım. Bizde gagavuşi de yok. Benim babam öyle layıktı benimle, anam benim böyle layıktı benimle. Var laf etmek есть разговорный язык, есть разговорный, да, Дмитрий. Да, и литературный язык. Да, я не являюсь ни педагогом, ни профессором, Нет, дело не в этом. Просто мы стараемся вот потихонечку развивать язык для того, чтобы он дошел до уровня литературного. Вот и в этом проблема. Знаете, почему не будет потихонечку? Потому что вот 30 лет, как есть автономия, да, ну почти 30 лет, и школа оканчивает, я говорил еще 10 лет назад, вы зайдите в любую комрадскую школу и посмотрите, что все дети на перемене говорят на русском языке. А мы в свое детство всегда говорили на перемене на гагаузском. Мы в школу и в садик шли, никто не знал русского языка. Где нас научили? В детском садике и в школе. Почему сейчас дети не знают этого гагаузского языка? Потому что у нас идет еще советская система образования, которая подразумевает знание только одного языка русского, больше никакого.
По окончанию советской школы единицы детей, которые хотели знать там английский или молдавский, тогда был у нас, да, это единицы, они знали. А так основная масса не знали. И в пример вам молдо-турецкий лицей. Оканчивая молдо-турецкий лицей, это готовая система образования, где дети оканчивают, знают 4 языка. Они знают тот же русский, который наш народ так сильно любит, сильнее, чем свой родной. Они знают румынский язык, они знают турецкий язык, могли гагаузский знать, допустим, или пускай турецкий. Кто турецкий знает, тот легко научится гагаузскому. Они знают английский язык. А у нас идет полностью советская система, и никто не хочет это признать, что у нас идет советская система образования со знанием одного языка и больше никакого. А чтобы знали дети, вот я не знаю, как в молдо-турецком преподается, но я немножко общался, которого арестовали с Чадрлунги, как его, директором. Неважно. Я поняла, да, мы поняли. Да, да, да. И вот он, когда мне рассказывал, это совсем другой метод образования. Вот должны наши профессора, педагоги пойти туда и посмотреть, что они делают. Они не будут прятать. Понимаете? И там высокий уровень образования. И они оканчивают дети со знанием 4 языков. Тоже они туда идут, даже не с 1 класса многие, а идут с 3-4. И им удается научить детей. И знаете, вот мне еще примером, что стало, у меня супруга чешка. И туда, в Молдавию, на день рождения к родственнику приехали оттуда с Чехии. И вот они между собой, женщины, разговаривали там и рассказывают, что вот одна из ее двоюродных сестер, что хотела, чтобы ребенок выучил английский. И отдала дополнительный педагогу. И целый год учили ее там правилам, это английского языка, всему. Ребенок не научился разговаривать. Потом к одной взрослой, более взрослому педагогу отдали. И она перестала с ней учить эти правила, начала просто общаться. И ребенок стал разговаривать. У нас цель какая? Чтобы дети не знали правила. Они не будут знать, если они не знают языка. Чтобы они начали говорить. А чтобы они начали говорить, надо каждый день, чтобы 2-3 предмета были на гагаузском языке. Только тогда они заговорят. И дома никто не поменяет уже. Потому что, вот как вы говорите, что мышление у родителей. Юрий сын рус делины, гиджик не Россия, да урата, если я шама. Понимаете? Родителей мы не поменяем, а в школе можем поменять. Спасибо. Вы обращаетесь к тому, что у нас просто нету преобразования в самой системе образования. Я уже могу включиться? Я слышна? Да, мы вас слышим. Да. Добрый вечер. Хочу представиться коротко. Александра Кристова-Юларжи, педагог с 40-летним стажем. Постараюсь быть очень краткой и содержательной, потому что понимаю, что времени в обрез. Вначале хочу поблагодарить госпожу Аннику Пасанин, которая была восхищена в прошлой конференции, но не смогла ее лично поблагодарить, потому что немного опоздала и считала, что я не имею права включаться в разговор. Мне было неудобно из-за того, что я опоздала. Почему я начинаю с прошлой конференции? Потому что вот от Анники, от госпожи Анники, спасибо вам большое, я услышала самые главные ключевые слова. Смотрите, там они вот этот инорисамский язык изучают 450 человек. А у нас тут какие цифры звучали? Сколько тысяч человек знают на гагаузском и изучают, и говорят. Вот их 450, но есть одна русская поговорка. Их мало, но они в тельняшках. Там другой подход, другой менталитет, другая атмосфера. Нам не хватает другого менталитета. Изменить что-то надо в системе. Я вот согласна с теми. Желания нет у нас, нет вот этой системы другой, понимаете? Когда, кто, в какой момент вот это желание говорить на родном языке отнял у людей. Вот это я не могу понять. Мы не будем разбираться в этом. Но вернуть это желание – это наша задача. Если не будет этого желания, все остальное будет бесполезно. Вот не хватает нам тельняшки, понимаете? Чтобы мы тоже были в тельняшках. Отношение к языку, менталитет, вот это изменить. И мое глубокое убеждение, что начинать надо с родителей. Потому что если ребенок в пеленках не слышит этот язык материнский, он никогда не станет родным для этого ребенка. Моя дочь, которая знает 7 языков, тоже, кстати, в советской системе обучались мои дети, и другая дочь знает 6 языков, родила ребенка недавно, и я у нее спросила, говорю: Олеська, на каком языке ты будешь говорить со своим ребенком? Я не давила на нее, я ничего не говорила, потому что для меня это было очень важно. Она сказала: мама, первый язык, который услышит мой ребенок, это будет материнский, родной гагаузский язык.
И сейчас мы все с этим ребенком говорим на гагаузском языке, и вот ее мнение, что ни одного слова другого, потому что, чтобы мы не путали ребенка. Отец говорит на своем родном, а мать говорит на своем родном. И все, больше путать ребенка не будем. Когда он немножко подрастет, будет говорить на своем родном, вот тогда он будет изучать, какие языки захочет. Наверняка сможет, потому что мы видим, что человек при желании может знать много языков. Кстати, я восхищена, как госпожа Анника владеет русским языком. Наши русскоязычные гагаузы так хорошо не всегда владеют. Я оценила ваше знание русского языка. Вы, конечно, вы меня даже вдохновили, если честно, потому что я сама, работая в школе педагогом, интуитивно пошла по вашему методу. Я работала, учила детей гагаузскому языку, и я поняла одно, что если я начинаю учить гагаузскому, эти дети должны от меня слышать только гагаузский язык на этом уроке. Больше никаких слов, никаких русских, никаких английских, ничего, молдавских. Да, иногда я прибегала там при переводе, при сравнении, но очень редко. Это дает очень хороший эффект. Но вот тут вопрос, а как, чтобы все так поступали? Надо больше работать с учителями, больше курсов, больше семинаров, больше обучения, делиться опытом. И такое, знаете, вот много можно мероприятий проводить, но они неэффективные. Да, все делается, все печатается, все как бы все стремится к этому, но нет вот внутреннего вот этого боевого духа. И, конечно же, очень важно, чтобы учителя говорили только на гагаузском языке. Но и даже учителя не смогут ничего сделать, если это не будет идти из семьи, если для ребенка действительно этот гагаузский язык не станет родным. Я человек, который борется тоже в какой-то мере за гагаузский язык, знаю, что это такое, и могу привести примеры такие, что у меня дети были в классе не все гагаузы, были болгары, были молдаване, были дети, которые ни слова в первом классе не говорили на гагаузском. Они так хорошо выучили гагаузский и так хорошо на нем говорили потом, потому что знаете, что я прежде всего делала? Вот первые дни, когда я беру в первом классе детей, я из-под подвожу детей к тому, чтобы они полюбили этот язык, чтобы они были уверены, что они осилят этот язык, чтобы они меня внимательно слушали, чтобы я им показала, как я люблю гагаузский язык. Без этого дети не полюбят. Был мальчик, который плакал в первом классе и сказал: мама, я не пойду на гагаузский язык, я там ничего не понимаю. А моя методика такая, что я начинаю говорить на гагаузском и все, только на гагаузском. Дети вот первые дни так вот озираются по сторонам, ищут помощи, хотят слышать русский язык, но я им так тихонечко намекаю, что русского языка уже не будет, мы будем только на гагаузском, вы будете меня прекрасно понимать. Я руками показываю, жестами, картины, одно, другое. И эта мать ко мне вот подошла и говорит: знаете, он плачет и не хочет идти на гагаузский язык. Я сказала этой матери: доверьтесь, пожалуйста, мне, не бойтесь ничего. Вот увидите через некоторое время, что у вас эта проблема исчезнет. Этот мальчик, болгарин, к концу первого класса свободно стал говорить на гагаузском языке. У меня есть все видео, все записано. Уже в 7 классе он лучше всех, можно сказать, очень красиво говорит на гагаузском языке. Потом он мне признался, что гагаузский язык – это его любимый предмет. То есть такие случаи у меня были. И мой опыт показывает, что можно научить гагаузскому языку даже в школе, но, признаюсь честно, это мне было нелегко, потому что для того, чтобы учителю было легче, надо, чтобы все старались. И мое глубокое убеждение, что вот это старание и желание должно идти сверху вниз. Мы ничего не сможем сделать снизу. Все должно быть идти сверху вниз. И когда меня спрашивают: а вот что делать, чтобы перейти на гагаузский язык, чтобы все разговаривали? А вот что мы сделали, когда мы на русский перешли? Газеты на русском, все средства массовой информации на русском, радио на русском, все говорят на русском, мероприятия на русском. Вот мы и перешли на русский. Вот то же самое сделать с гагаузским языком. Вот и все. Я не против русского, я очень люблю русский язык, это мой хлеб, это мой второй родной язык. Но я больше люблю родной язык, потому что считаю, что язык целого поколения, на котором говорили тысячелетиями, не так-то легко и отдавать, расставаться с ним, и как бы, чтобы этот язык ушел в небытие, это невозможно пережить, понимаете? Это язык, в котором есть история, наши гены, наш код, наше все гагаузское, понимаете? Если мы его потеряем, мы потеряем все. И, конечно же, я тоже буду бороться. Извините, если я говорила долго. Имею еще что говорить, конечно, обо всем хочется, но в рамках одной конференции всего не скажешь. Спасибо огромное. Все, Оксана Александра. Можно вместе одну реплику? Да, Я Алла, забуду.
Да-да. Значит, Анна Гюмишлим сказала по поводу прописей, что у нас до сих пор их нет. Если я не ошибаюсь, то где-то несколько лет назад в научном центре издали один труд, ой, как же зовут автора, вот сейчас я не вспомню, там тоже как раз-таки были прописи. Его, к сожалению, купить невозможно, но, если я не ошибаюсь, он есть в открытом доступе в PDF-варианте. Теперь, мой ребенок ходит в школу, музыкальную школу. Они учат сольфеджио по тетрадям Калинина. Этой тетради в продаже нет, но ее они каждый год, каждый ребенок из класса в класс распечатывает, делают ксерокопию и прошивают эту книжку. То есть ее нельзя купить, ее только можно распечатать, и это одна из копий имеется в основном у тех, кто сделает ксерокопию, и они сразу прошивают и продают, так скажем, да. Почему бы не воспользоваться той книгой по прописям, не скопировать, то есть как-то продумать какой-то вариант, который дети могут иметь Не в открытом доступе, разрешается. распечатать. Не разрешается. Так зачем тогда их делать? Вопрос научному центру. Пока они не Зачем поступят в школу, разрабатывать такие мы труды? не имеем права. А не надо поступать, значит, надо сделать запрос о том, чтобы они именно эту часть, где прописи, сделали как рабочую тетрадь и дали доступ в PDF, чтобы каждый родитель в начале 1 класса мог распечатать своему ребенку, и ребенок будет иметь при себе эту тетрадь в распечатанном виде, ему будет легче писать в классе. Зачем делать труд, и им нельзя пользоваться? То есть здесь должен учительский состав, педагогический состав поднять этот вопрос. Зачем, когда вы печатаете, зачем вы делаете столько работы, и в итоге мы не можем им пользоваться? Их сегодня нет А у на нас нашей конференции. когда Я это дойдет до приглашала их школы? на Когда у нас конференцию, не но будет прописи. я их приглашала, но То есть я их нет, считаю, что поэтому не можем ответить. у нас есть материал, но у нас нет к нему доступа. Тогда зачем нам этот материал? Кому он нужен? Спасибо. Наверное, чего-то ждут. Я тоже видела эти тетрадки. Даже была с чем-то там не согласна с обложкой этой тетрадки. Но вот я вижу, что они не поступили еще в школы. К сожалению, они сегодня не присутствуют у нас на конференции, хотя я их приглашала, и Управление образования, и научный центр. Но поэтому как-то мы не можем сейчас дать ответ. Добрый Анна. вечер. Мгм. Ага. Можно я тоже поделюсь своим опытом? Хочу сначала представиться. Зовут меня Анна Арабаджи. Я работаю в детском саду воспитателем, преподавателем гагаузского языка. Хочу сказать, что с 2015 года все детские сады были переведены по изучению гагаузского языка по программе Антем. И я хочу отметить, что эта программа дала очень хорошие результаты. По сравнению с тем куррикулумом, с которым мы работали раньше, и с этим куррикулумом, которым мы работаем сейчас, в данный момент по программе Антем, оно показало нам дало хорошие плоды. Если посмотреть на программу Антем, то я хочу выделить те принципы основные, по которым мы работаем. Один день, один язык. Один человек, один язык. Что это означает? Допустим, у меня сегодня в понедельник, у меня сегодня по расписанию гагаузский язык. Только основные занятия, которые имеет воспитатель по сетке занятий, допустим, математика или развитие речи, ознакомление с окружающим, то воспитатель это занятие проводит на русском языке. А остальное время, целый день, начиная с приема детей, все режимные моменты, прогулка, зарядка у нас проводится только на гагаузском языке под музыку. Я хочу поблагодарить программу Антем и за то, что вот они разработали очень красочный, яркий, иллюстративный, очень, не знаю, как еще сказать, но очень хороший дидактический материал. Есть у нас книги как для детей 6-7 лет, есть 5-6. Я сейчас знаю, что будут скоро организованы курсы или круглые столы. Идет разработка из материала
для средних групп, вторых, младших групп. По каждой изучаемой теме мы имеем и практические занятия. У нас есть и сборники стихов, песен, сказок, драматизации к этим сказкам. У нас есть аудио-видео материалы. У нас есть мультфильмы на гагаузском языке. Кроме этого, мы каждый день по изучаемой теме в коридоре, в групповой комнате мы вывешиваем, у нас есть уголок языковедов, куда мы вывешиваем речевые модели по каждой теме. Когда приходят родители, мы с ними тоже проводим круглые столы, знакомим, по каким принципам, по каким методам мы работаем с детьми. Родители имеют возможность посмотреть в групповой комнате, какие речевые модели мы в этот день закрепляли или учили. Они имеют возможность, мы всегда обращаем на это внимание. Посмотрите, пожалуйста, если даже мы как работаем 7 часов, допустим, я работаю до 4 часов, может, я сама отсутствую в то время, когда приходят забирать детей, но воспитатели обязательно обращают на это внимание. Детям очень нравится участвовать в драматизации сказок, петь песни, танцы. Вот недавно мы проводили праздник Касым, мы обыграли небольшой сюжет из традиции, свадебной традиции, как невесту наряжать. Детям очень нравится, они очень с большим удовольствием принимают в них участие. С родителем мы как работаем? Правильно сказала Александра Кристова и Анна Кирилловна, что без мотивации родителей нам очень трудно работать. Мы проводим круглые столы с родителями, родительские собрания, где мы стараемся убеждать родителей, что почему-то они ищут только выгоду вот, для того, чтобы ребенок знал этот гагаузский язык. Нет, как же мы будем считаться гагаузами, если мы не будем знать своего родного языка? Чем больше языков будет знать ребенок, тем больше дорог перед ним будет открыты. Он будет больше иметь возможности социализироваться в обществе. Я думаю, что на этом не должно циклиться, и родители с большим пониманием, уважением относятся и стараются нам всячески помочь. Я очень благодарна и нашим родителям, и хочу сказать спасибо огромное Главному управлению образования, потому что они делают очень много для того, чтобы наш гагаузский язык в дошкольных учреждениях развивался, и не только чтобы дети разговаривали не только в детском саду, но и в семьях. Мы над этим тоже работаем, поэтому я думаю, что программа «Антем» нам очень большим подспорьем является, и мы с большим удовольствием работаем по этой программе. Александра Крисова пишет в чате, но идти к другим языкам надо через родной язык, это самый верный путь. Спасибо. Дмитрий, пожалуйста. Вот я хочу ответить Александре Кристовой. Это видно, что очень грамотный педагог, но я, как и уважаемый, и она и старается. Но она приводит пример единичные случаи. Вот когда Гюрлю Карамфил сначала давала цифры, что столько-то процентов говорят детей, столько не говорят. Вот я еще раз хочу попробовать донести, что мы должны именно уйти от системы образования и прийти к новой системе образования. Потому что, окончив настоящую систему образования в школе, можно проверить, какой процент детей знают гагаузский язык, румынский язык, английский язык, да? И это в нашей системе, вот как оно идет, как она осталась советской системой. И посмотрите, как в Молдо-Турецком лицее, и в Кангазе, и в Чедрлунге, какой процент детей там знает турецкий язык, русский язык у нас все знают, румынский язык и английский язык. Понимаете, это совсем другой подход, и оно вот к этому надо прийти. Конечно, с родителями надо работать, это очень правильно. Это наше ГРТ, Башкан, Народное собрание должно пропагандировать среди родителей и населения, что гагаузский язык — это наш родной язык, это наш генный код, как говорят, это наше наследие, это в первую очередь, потому что, я говорю, вот много раз говорил, и сейчас вспоминаю, когда мой покойный отец первый раз услышал на гагаузском языке песню по радио. У нас на радио были только русские, молдавские, румынские песни. И когда он услышал, у него слезы текли. Я Rusya işittim, Türkü radyoda Moldovanca işittim diye Gaguşa yoktur işittim.
Понимаете? Вот к этому должны прийти, и тогда сзади наша молодежь должна понять, что мы гагаузы. Абсолютно Но с вами в первую очередь согласна. систему Систему образования надо менять. И я, знаете, еще уверена, что дети говорят на том языке, на котором говорят взрослые. Вот пока взрослые не поменяют свое отношение к родному языку и не станут на нем говорить, дети тоже не поменяют свои отношения. Дети копируют взрослых. Вот мы должны начинать со взрослым населением тоже работать. И с родителями, с молодыми родителями, которые имеют маленьких детей. Смотрите, Спасибо. мы дома все говорили на гагаузском. Где нас научили на русском? В школе, в детском садике. Ну да. Систему надо менять, конечно. И там другая система. Там дети пока не заговорят, они не оставят в покое. Ребенок должен говорить. И все должно быть направлено на то, чтобы действительно разговорный язык развивать. Зачем нам эти субъекты, объекты, если мы не говорим на этом языке? Это вообще бесполезно, вы понимаете? Надо Понимаю, разговорную я речь это и развивать. говорю. И создание языковой среды. Вот пока не будет языковой и гагаузской среды, я не смогу считать, например, лично я не смогу считать, что мы вернули родной язык обратно. Мы должны отовсюду слышать, понимаете, из всех точек, из которых мы можем слышать. Язык должен быть слышен, гагаузский язык. И не должны удивляться, допустим, продавцы в магазинах. Я гуляю с семьей, захожу в магазин, и мы разговариваем на гагаузском, а они в центре Камрата, центр сердца Гагаузии, они удивляются, что мы говорим на гагаузском языке. Такого удивления не должно быть. Здесь гагаузский язык должен стать обычной, привычной средой общения. Все, спасибо. Да, для наших детей это и гагаузский язык является как бы языком обучения, так получается, так как они выходят из школы, и они уже не слышат эту гагаузскую речь, и в школе только на уроках слышат ее. И получается, что мы язык обучаем, но мы его не используем. Но нужно больше сделать и больше контента нужно сделать на гагаузском языке, чтобы ребенок, выйдя из школы или из детского сада, он встречался на улице, видел рекламы, видел щиты, название улиц и так далее. И помимо этого язык должен использоваться в магазинах и так далее. Можно я пожалуйста. здесь дополню? Давайте, наверное, немножечко отойдем от того, то есть отойдем от Гагаузии и немножечко уйдем в сторону там, где не используется этот язык. Я здесь немножко поддержу преподавателей, учителей, что да, нужно изучать гагаузский язык. Вы правильно отметили, что его нужно изучать с детства. Каждый приходит как бы свой пример. Вот все знаете, у меня есть там вот мой сын, зовут его Денис, и все начинается именно с того, даже как вы назовете ребенка. То есть если вы его назвали, то этому ребенку, как только он родился, вот начинает он понимать. Вот я приведу пример. Когда он начал идти в садик, 2 годика он пошел в садик, и он до 2 годика, вообще до 4 лет он очень плохо разбирался в украинском языке, в русском. То есть я с ним говорила только на гагаузском, и по профессии говорила только на турецком. То есть я здесь вас поддерживаю. У нас вот он живет в Киеве, он не может говорить на гагаузском с кем-то, кроме как со мной или с теми гагаузами, которые приходят к нам в семью и так далее. То есть нету среды. Это хорошо, когда есть среда. Это очень важно. А когда нету среды, да, и здесь я согласна 100%, что сегодня в России, по-моему, где-то 15 или 20 тысяч гагаузов находится. Среды нет. Но если начинать с ребенком говорить на родном языке, как только есть первая возможность, то этот ребенок потом другие языки он быстро схватывает. Вот сегодня, я же говорю, это не из-за того, чтобы сказать, что вот мой сын так знает этот. Он как-то пошел в школу, в садик, и ему говорили Денис, вот Денис. Я ему говорю, Денис, тебя зовут Денис, говорю, тебя зовут Денис. Он везде, пока всех не заставил. И потом в школе говорит Денис. И все уже знали, что он Денис. Да, это, ты прививаешь ему с детства, что он гагауз, что он имеет свое имя. То есть он с этим уже начинает восприниматься в обществе.
когда он говорит, ну, он, зная гагаузский язык, он, да, выучил турецкий, он знает украинский, он знает русский, он понимает на азербайджанском свободно, потому что соседи там азербайджанцы, и ему свободно это уже понятно. Он знает английский, знаю, насколько это к месту. Я сейчас нахожусь в университете Оксфорд в Англии, и он здесь буквально 2 недели прошло, и он уже освоился, то есть он английский, и он и там изучал, здесь он уже воспринимает его намного ближе, быстрее и может говорить, потому что в первую очередь он знал родной язык, то есть не родной, да, он может быть родным языком и первый русский или украинский, но в нашем случае он был именно та среда, в котором нет использования гагаузского языка. Вот такие случаи есть в России, есть сегодня, если посмотреть там во многих точках, местах мира, там, где находятся наши гагаузы. И очень важно, чтобы мы здесь говорили на правильном гагаузском языке, не просто говорили, но также и развивали этот язык именно в новом поколении, то есть ребенке. Это очень важно. У нас большая катастрофа в России, что Rusça bilsin de Gagavuzca öğrenecek. Ben ederim kocamla Gagavuzca, ушаком ederim Rusça. Почему? Потому что, как бы то ни было, да, я говорю с мужем на гагаузском или с женой на гагаузском, он же слышит, но обращаюсь здесь же, обращаюсь и говорю с ребенком на русском. То есть это, да, на самом деле очень катастрофическая большая проблема для, я не говорю нацменьшин, но для других национальных групп, которые находятся вне среды именно вот в Гагаузии. Это тоже очень большая проблема, потому что если у нас есть эта литература, мы можем к ним ее передать. То есть мы с Гагаузии, я уже 19 лет тащу с Гагаузии, не только все преподаватели на своем горбу с этими сумками литературу с Гагаузии. Если мы захотим, то мы это берем. Поэтому очень важно еще на это обратить внимание. Что та литература, которая выходит у вас, или тот флаг, который несете вы, то есть от вас очень много чего зависит, очень. То есть буквально будущее гагаузов зависит, за границей зависит от вас. Ай, мамунun kuzusu bu kimin güzel kızı. Спасибо огромное. Владимир Гагуша. Дмитрий, пожалуйста. Добрый вечер. Я хотел задать вопрос чуть другого свойства. Но я попробую быть конкретным. То есть довольно часто по радио я слышу слово «сигорта». Оно очень красивое, конечно, я понимаю, что оно означает. Но я понимаю, что оно означает только потому, что я понимаю, что такое, знаю какие-то вещи из румынского языка. Теперь мой вопрос. Представим себе, что кто-то, допустим, из нас знает какое-то альтернативное слово для слова «сигорта». Да? Как сделать так, чтобы на радио звучало альтернативное слово, которое будет, допустим, из тюркских корней сгенерировано? Вот такой точный вопрос у меня. Алло, было слышно? Юлю, может быть, попробуйте? Да, я как поняла, я плохо слышала, но Сигорта, Нет, вы слышно. думаете, Я что думаю, это просто кому... молдавского языка? Нет, я к тому, Сигорта и на что... турецком есть. А ну еще раз, пожалуйста, Да, давайте я попробую еще раз повторить вопрос. Смотрите, я вот, допустим, слышу слово «сигорта», да? Оно абсолютно точно происходит от романских корней, несмотря на то, что оно есть в турецком языке. Это вообще не аргумент на самом деле. Теперь представим себе, что кто-то из нас, например, знает альтернативное слово этому слову, да? Например, сгенерировано из тюркских корней. Как сделать так, чтобы на радио звучало другое слово, а не слово «сигорта»? Вот. А чтобы звучал синоним этого слова или какое-то понятное слово? Да, более понятное. Нет. Ну, допустим, кто-то из нас знает другое слово. Как сделать, чтобы на радио звучало именно то слово? К сожалению, терминология у нас, можно сказать, что не развита. И есть у нас терминологический центр, но он больше занимается не такими вопросами, а созданием словарей тематических разного типа, да.
И действительно, нужно как-то сделать какой-то центр, чтобы люди могли обращаться по этому поводу. И, ну, чтобы была какая-то вот координационный центр. И сделать нужно так, чтобы вывески, которые вот сегодня мы видели на наших слайдах, там почти, ну, я боюсь сказать, но где-то в 90% там есть, обязательно есть ошибки. То есть нужно сделать какой-то центр, такой центр, чтобы все надписи, все эти рекламы, все щиты проходили через этот центр. И после этого их можно было, значит, вешать, да. И в данном случае то же самое. Со словом Сигорта, например, если кто-то знает, чтобы был какой-то вот ресурс, чтобы все туда могли скидывать, или я даже не знаю, как, нужно подумать, как это можно сделать. Это очень интересно и это очень важно, Дмитрий. А Сигорта – это страховка, да? Да. Да. Ну, коллеги, я могу сказать, как это происходит с другими языками, потому что, конечно, вопрос терминологии, он актуален практически для всех языков. Ну, собственно, зачем далеко ходить? У нас по-гагаузски есть слово «дерс», а есть слово «урок». Да? Да, Как мы выбираем и то или иное слово? Вот у нас выступала на семинаре Марина Серафимовна Федина из КОМИ. У них есть специальный центр, именно КОМИ-центр, который оказывает консультации. И он, в частности, занимается вопросами терминологии. Он консультирует бизнес, он консультирует чиновников, он помогает разные документы переводить и так далее, и так далее. И очень важно, что у них есть сайт, на который каждый может зайти, задать вопрос, какие-то новые термины, которых нет, там обсуждаются. То есть вы можете предложить свой вариант. Кто-то напишет, давай, может быть, так попробуем. Там представители разных диалектов между собой взаимодействуют. И потом они вывешивают список рекомендуемых терминов, которые потом используют в общественном транспорте, в объявлениях, на вывесках и так далее. Тогда слово, вы можете придумать слово, да, но оно останется у вас в столе и никуда не пойдет. А если вы потом его запускаете в публичное пространство, в ротацию так называемую, то вы его через это популяризируете, люди его видят, люди слышат, и тогда есть шанс, что оно закрепится. А если этого нет, тогда шанса нет. Так, я думаю, что Кирилл следующий. Добрый вечер всем. Нет, я всего лишь хотел маленькую ремарочку сделать на вопрос Дмитрия. Собственно, вот как это сделать, да, какое-то слово, которое уже в употреблении, как его, то есть внедрить вместо него его более такого тюркского собрата. Ответ краткий – никак. Дмитрий, слава богу, что не говорят страховка, а говорят Сигорта, и на том спасибо. Включите микрофон, Гюллю. Я немножко против этого, люди. Если брать слово «сигорта», здесь, Кирилл, то мы, по-моему, с Гюллю уже об этом говорили. Не лучше ли перед тем, как внедрять какое-то слово, посмотреть во всех тюркских словарях и посмотреть в первую очередь в гагаузском, есть ли к нему эквивалент? Если совсем нет эквивалента, то да, какое-то брать, потому что сигорта нам сегодня кажется, что оно турецкое, но зная закон гармонии гласных, то оно тоже не турецкое. Да, оно уже вжилось в турецкое. Но здесь очень важно, да, вот этот координационный центр, если бы он был бы у нас, было бы очень хорошо, как сделали в свое время Тюрк-Беликуруму в Турции. То есть да, можно туда отправить эти же слова, которые есть в гагаузском или в тюркских языках, после этого внедрять, потому что очень много повторяется даже сегодня. Язык, взятый из фарсидских арабских слов, ну, на сегодняшний. Поэтому важно взять, и лучше взять, чтобы было тюркское слово, угузского происхождения, кыпчакского происхождения, но которые более ближе к нашему языку, а не брать те слова, которые, да, bizde yoksa da hadi alalım, Türkler же doğru söylerler. Но здесь дело не только в турках, в том-то и дело, что Сигорта – это такое достаточно интернациональное слово. Я не насчет конечно, слова, согласен, что... я не Сигорт, я просто общее имею в виду, потому что если сегодня взять, то если взять юридическую терминологию сегодня гагаузскую, такое ощущение, как будто там нечего было делать, просто взять турецкую юридическую терминологию и просто ее
где-то Ну, 60%, 70% полностью взять арабские, фарсидские слова, которые даже турки сегодня поменяли. Но нашим было легче подготовить этот юридические слова, который был подготовлен в 90-х годах. в плане как раз таки юриспруденции у нас больше румынских, там, латинизмов нахватались, там, русизмов во многом, чем турецких. И тут, опять же, дело просто в легкости познания этих слов. Если мы будем такие сложные сферы нагружать совершенно новыми, незнакомыми словами, пусть даже с тюркскими корнями, ну, опять же, не хочу прицепляться к этому слову сигорта, да, но если мы его сформулируем вообще даже это слово, можем вообще любое другое взять, допустим, более по-гагаузски, а многим ли это слово станет понятнее? А мне кажется, что оно станет еще более сложно воспринимаемым. Дело в том, что с гагаузским языком положение именно такое, что от него не нужно отпугивать. Если мы его сделаем чересчур уникальным, специфически тюркским и так далее, как бы это приведет к тому, что многие слова будут незнакомы даже ну, действительно тем, кто хорошо владеет гагаузским языком. Потому что, да, прикольно, хорошо, когда чистота языка и все такое, но здесь нужно смотреть на наше реальное положение. Поэтому конкретно в вопросе Дмитрия я отвечаю никак. Вот на данный момент это невозможно просто. Я еще раз говорю, хорошо, что вместо этого не используется самый простой вариант, русский, страховка. То есть сигорта еще куда понятнее многим тюркам, хоть и слово не тюркское, согласен. Ни Так, один можно я язык вторую не часть? может обходиться без заимствований. Это тоже надо понимать, Да, потому что конечно. любой язык берет заимствование, и даже тот же самый русский язык полон нашими словами, так что это все нормально. Абсолютно А верно. можно я вторую часть вопроса задам? У меня есть вторая часть этого вопроса. Я просто не хочу вступать в дискуссию конкретно по поводу сигорта, это просто был пример, таких слов очень много, а мой контекст был вообще не в этом. На самом деле никакой разницы между тем, чтобы сказать сигорта и страховка, одинаково ничего не понятно. Кто бы там что ни говорил, я просто могу тест сделать, выйти на улицу, спрошу соседей и спрошу, что такое сигорта. Окей, но я хочу задать вторую часть вопроса. То есть первая часть была, что, ну, то есть ответ я понял, что возможно создать координационный центр, который будет заниматься этими вопросами. Вторая часть теперь заключается в следующем. Как сделать так, чтобы как можно более широкое количество людей, желающих участвовать, допустим, там, в словообразовании, еще там, в переводах, еще в чем-то, могло дать свой вот этот input, свой вклад внести в работу этого координационного центра. И сразу тогда еще такой вопрос. Я на самом деле посмотрел видео по поводу того, что делается в Коми по поводу языка. И мой вопрос, знаете ли вы, существуют ли какие-нибудь, может быть, open source платформы с открытым исходным кодом, которые можно забрать у кого-то и адаптировать чуть-чуть и использовать для нужд гагаузского языка, например, при создании словаря, либо там еще чего-то. Вот два вот таких вопроса. Дмитрий, на оба вопроса. Да-да, я готов ответить на оба вопроса. Значит, самый простой вариант, который мы, на самом деле, с Гюлю уже, и не только с Гюлю, обсуждали. Создать просто группу в Телеграме, куда любой желающий может зайти и просто обсудить. Вот нужен какой-то новый термин, да, я не знаю, для чего угодно, для слова смартфон нужен какой-то гагаузский термин. Пожалуйста, мы можем прямо онлайн, вот в прямом эфире это обсудить. Любой может зайти, мы потом можем устроить голосовалки. То есть, в принципе, это же в эпоху современную это вообще не сложно. Это первое. А второй, вы, кажется, не досмотрели до конца эфир с Мариной, потому что в конце я ей задал ровно такой же вопрос. А можем ли мы использовать ваши наработки? И она так и сказала, что у нас все коды открыты, пожалуйста, мы готовы делиться. То есть, в принципе, я могу дать ее контакты, и без проблем это все можно с ней решить. Да, я понял, спасибо. Да, я вспомнил, на самом деле она сказала об этом. Вы сейчас напомнили, я вспомнил, да. Спасибо. Да, у них что-то есть open source, я вспомнил. Спасибо, Дмитрий, за вопрос интересный. Кирилл, это старая рука или ты еще что-то хочешь? Это старая рука, да. Тогда я задам коллегам такой вопрос. Вот вы все правильно на самом деле говорите, что язык начинается с семьи, очень важно как бы родителей мотивировать и так далее. И это все безусловно важно, да? Но смотрите, а что может выступить мотивацией для родителей? Вот что можно такое сделать, например, да, какой-то проект, может быть, что-то реализовать, чтобы родители задумались. И те, кто владеет, например, и русским языком, и гагаузским,
подумали, да ладно, ну давайте все-таки гагаузский использовать. Вот что могло бы побудить родителей с вашей точки зрения? Я скажу 2 секунды. Что побудило родителей учить своих детей только русскому? Это то, что период, когда все массово начали говорить с детьми, он совпал с тем периодом, когда наши родители массово начали ездить в Россию на заработки и быть там годами. И когда их начали там, ну, как-то за акцент делать замечания или еще что-то, они поняли, что с детьми нужно говорить на языке чуть ли не с пеленок, даже с роддом, для того, чтобы они обязательно, когда уедут в другую страну, чтобы, ну, особенно в основном в Россию, чтобы они могли заработать кусок хлеба. То есть здесь экономический аспект. Экономический аспект, который очень важен, да, мы хотим научить детей тем языкам, благодаря которым они будут зарабатывать деньги. Сейчас, к сожалению, такое время, когда во главе угла не национальность, не этничность, даже и не религия, а именно экономика и зарабатывание денег, учитывая современные реалии. Поэтому если нам удастся доказать, что сегодня гагаузский язык, так скажем, конкурентоспособен на рынке труда, и благодаря языку мы будем зарабатывать, хотя у нас есть один такой аспект, мы можем сказать, что если мы планируем развивать бизнес, да, и закупать, допустим, товары из Турции, нам надо знать турецкий, гагаузский, чтобы уметь общаться с турками без переводчика, да. То есть я очень часто своим друзьям об этом говорю, может, твой ребенок будет бизнесменом, может, он будет заниматься, не знаю, там, завозить товары из Турции. Зачем ему переводчик? Он же может легко говорить сам, как я говорю, как ты говоришь. И благодаря даже вот этому аспекту я убедила учителя своего, чтобы она дала не в болгарский класс, а в гагаузский. То есть именно экономический аспект первостепенно сегодня стоит во главе угла касаемо языка. А зачем ему гагаузский язык, когда он будет зарабатывать русским или румынским языком? Ну, румынским, если это в Молдове, а русским, если он едет в Россию, например. И все. Ну, Алла, смотрите, тот пример с Турцией, который вы привели, это аргумент не в пользу знания гагаузского языка, а в пользу знания турецкого языка, да? То есть родители могут сказать, так а зачем Нет, гагаузский? Давайте сразу турецкий. Нет, не в пользу турецкого. У нас никто практически отдельно не изучал турецкий. Да, сейчас есть курсы, но те, которые занимаются, давным-давно начали заниматься бизнесом, там, продавать вещи, они проходили курсы. Они благодаря гагаузскому находили общий язык с турками, договаривались, и потихонечку они где-то изучали какие-то дополнительные термины. То есть мы не должны говорить про турецкий язык, мы должны говорить, окей, у вас будет бизнес с другими странами, к примеру, да, это и Азербайджан, и Татарстан, и все что угодно. И даже на Балканах мы едем, мы можем поехать и общаться на своем родном языке, и нас поймут. То есть экономический аспект здесь как раз-таки очень большую роль будет играть, если мы сможем найти ту изюминку, которая поможет нам зарабатывать деньги благодаря знанию языка. Дмитрий, пожалуйста. Я не совсем согласен с экономическим аспектом, потому что язык – это он наш родной, потому что есть из-за этого у нас автономия, которая была создана для сохранения этого нашего языка. И нужно понять одно нашим властям, что надо переделать систему образования. После того, как переделается система образования, оно все восстановится. А иначе можно родителям говорить и рассказывать, и устраивать все, что хотите. Это ничего не даст. Потому что я говорю еще раз, что в детстве мы пошли в школу, в садике, в школу, не зная русского языка. И нас там просто переломали, переучили. Сейчас точно так же надо. Надо восстановить язык. Вот Молдо-турецкий лицей выпускает детей, знают 4 языка. Так что будет мешать в других школах также знать? Дмитрий, не будут менять систему образования. С этим надо смириться. Не будут. Почему не будут? У них было столько лет. За 30 лет мы потеряли язык. За столько Если лет, народ потребует... Подождите, имея управление образованием, имея научный центр, мы потеряли язык. Вот и все. Артем, вы на самом деле задали очень трудный вопрос. Это тот вопрос, знаете, это патриотизм, это идентичность, это любовь к своему
к своим корням. Это очень легко потерять, но очень трудно восстановить. И мне кажется, здесь так просто ответить на это невозможно, но с этим надо работать, как бы уже, вот как Гюллю Каратил берет самых маленьких, уже с такого с малого возраста, прививать любовь, патриотизм и все такое, и потом уже, может быть, возвернется. Но это, мне кажется, не так легко вернуть, но очень легко потерять. Ну, никто не говорит, что это легко, но, собственно, мы для того здесь и собрались, да, чтобы попытаться, по крайней даже если мы не найдем какие-то ответы, мы можем хотя бы сформулировать правильные вопросы, это уже будет кое-что. Да, конечно. Кирилл, пожалуйста. Ну, здесь действительно надо, наверное, все-таки обобщить, потому что не получится заниматься только детьми или же только их родителями. Здесь все вместе, конечно, комплекс этих всех мер должен быть. И, конечно, на власти уже совсем мало надежд осталось. Реально за 30 лет все, что мы сейчас говорим, на самом деле, ну, 60-70% это по минимуму можно было бы воплотить. Просто это действительно нет какой-то политической, что ли, воли, желания. Но на самом деле дело-то действительно глубже и в экономическом аспекте. Я очень даже согласен с Аллой, потому что язык, помимо того, что он, конечно, является частью нашей идентичности, маркером, да, как национальности, но он должен, в принципе, еще быть нам полезным инструментом в жизни. Не должно быть так, что в детском саду мы обучались там на гагаузском, воспитывались, да, правильно сказать. Перейдя во взрослый мир, мы обнаружили, что все по-русски и румынски. В этом большая проблема. Гюллю, по-моему, говорила, что нету контента, именно мало очень контента на гагаузском языке, и его мало где как бы требуют. Что говорить, если, то есть, наш Башкан возмущается о том, что требовать знания гагаузского языка там где-то в структурах власти, это чуть ли не там не шовинизм, как-то она там более мягко выразилась, требовать гагаузского языка в гагаузской власти, вот понимаете, то есть здесь проблема-то не только в детях, в воспитании, хотя и в них тоже. Проблема в том, что взрослый мир отторгает от себя этот гагаузский язык, к сожалению, по непонятным причинам. Возможно, экономическая причина одна из них. Поэтому, да, нужно подчеркивать, что наш язык, например, не такой изолированный, да, как баскский, например, да, у нас есть много родственников по языку, то есть мы сможем, да, налаживать связи и с Турцией, и с Азербайджаном, и то есть подчеркивать преимущества вот именно инструмента вот этого языка, как инструмента какой-то карьеры в жизни в том числе, ну и, конечно же, воспитывать патриотические чувства. Может быть, еще Всё-таки одна мотивация, что, не зная родной гагаузский язык, ты не сможешь, допустим, там начальником стать, в какие-то должностные органы пойти. Да. Это тоже Да, вот одна об из этом и речь. мотиваций. Об Да, этом да. и речь. Что взрослая жизнь, во взрослой жизни каждого, уже не ребенка, а человека, должна быть потребность к этому языку. Если ее нет, то зачем его учить? Это абсолютно верно. Ну, для этого и нужно менять систему образования. Здесь Дмитрий Манов прав. Если мы не будем менять систему образования, не будем обязывать, чтобы знали этот язык. Ну, знаете, на энтузиазме мы идем. Это очень много. Каждый из нас делает больше, чем даже может. Но мир технологий на сегодняшний день должно быть немножечко в системе образования. Я не знаю, как в Молдове, но в Украине одно время маршрутка останавливалась, стоило только сказать «остановите», она останавливалась. И потом уже издали закон, что она будет останавливаться только на остановках. Люди начали возмущаться, говорят, мы туда-сюда, а потом уже она останавливалась только там, где по закону сказали останавливаться на остановках. И очень даже привыкли. И через некоторое время, наоборот, сказали, как хорошо, во всяком случае, не так много уже вот этих всяких катастроф, автокатастроф и так далее. То есть здесь то же самое. Нужно менять полностью, ну, потихонечку или как там, но нужно менять эту систему образования, принуждать. Когда ты принуждаешь не насильственно, а именно вот по системе, то есть закон об образовании тоже есть. Если у вас сегодня молдавский язык или румынский язык, он вынуждает вас изучать румынский язык, а он преобразование называется в системе образования, то есть вы преобразуете государственный язык, то такой же должен быть
преобразовательный процесс по отношению в автономии к государственному, второму или первому языку, гагаузскому. Правильно? Правильно. Украинских, вот возьмите, вот в Украине мы государственный язык. Мы до сих пор все время говорили на русском и на украинском, и вынуждены были и русский учить, и украинский учить. А сейчас вот государственное державное мова это украинское. И, к сожалению, это, с одной стороны, это, ну, государственный язык, сейчас все дети знают украинскую мову 100%. И в школах, и в общении. Но, к сожалению, из-за того, что было много на русском, то наши часы ушли на русскую литературу, на русский язык. И сейчас мы потеряли эти часы. Мы сейчас не можем, у нас если было в неделю 3 часа гагаузского языка, то сейчас уже осталось на самоуправление, кто как решит. У нас где-то час, час-полтора, 2 максимум. То есть преобразование должно быть, особенно в языковой структуре. Преобразование и реформы должны быть для сохранения. Вы правы, без законодательных инициатив, но никак, потому что без этого невозможно. Ну и да, вообще, да, я с вами, да. То есть школа должна заговорить на гагаузском языке. Пока школы не заговорят, общество не перейдет. Вот из школы дети выходят, они должны говорить между собой на гагаузском. Только так мы вернем. А иначе мы только будем приводить какие-то факты, цифры, статистику, а на самом деле речи-то нет, среды языковой нет. Вот это. Дмитрий, да, у меня есть одна ремарка, еще один вопрос. Ремарка номер 1, что я не до конца согласен с той фразой, что все взрослые так уж сильно не хотят говорить на гагаузском языке. У меня были такие случаи, когда люди говорили, что, услышав, что я из Чедрунги, переходили на гагаузский. То есть это не все потеряно. То есть это одна ремарка. Вторая ремарка насчет экономической целесообразности. Этот аргумент меня всегда удивлял, потому что говорить о экономической целесообразности родного языка для меня это то же самое, что говорить о экономической целесообразности карего цвета своих глаз. Для меня лично так. И теперь вопрос. Судя по тому, что здесь обсуждалось, большой акцент ставится на необходимость навязывания сверху через законодательные инициативы каких-то правил и каких-то целей. Да? Вопрос теперь в том, как можно на практике запросить внедрение каких-то изменений на государственном уровне. То есть, например, если еще конкретнее сделать, вот, например, если мы решаем, что перевести всю публичную визуальную коммуникацию на гагаузский язык, то есть на гагаузский язык или как минимум на дубляж, да, что у нас все, допустим, надписи уличные должны быть минимум точно должны содержать версию на гагаузском языке. Как можно запросить у нашего национального собрания, или как оно там называется, внедрение такого закона? Вот такой вопрос. Я попробую ответить. Дело в том, что по законодательству мы специально на слайдах вывели некоторые законы, статьи. Очень многие вещи уже предусмотрены, но просто не предусмотрена ответственность. Да? То есть, говорите, там закон говорит, нужно использовать в рекламе там условно там гагаузский язык или на вывесках. Но человек не делает вывеску, он делает по-русски и ничего. То есть получается, что здесь, ну хорошо, мы можем прийти там его оштрафовать. Тогда все будут говорить, вы там типа наштрафуете. А можно пойти другим путем. Можно сказать, а тем, у кого правильно оформлена вывеска там на 3 языках, мы немножко налоговые льготы делаем. Или еще как-то поощрить. Не надо даже много. Да? Можно чуть-чуть, например, в конце года там человеку 2% от прибыли простить, например, да, льгот. Тогда один сделает, второй сделает, а другой говорит, только я тоже хочу. И тогда это может подтянуть по цепочке за собой всех. Да. Дмитрий, Понял, извините, спасибо. одно слово. Вы очень обрадовали тем, что вы видите, что взрослое население, многие говорят на гагаузском. А может быть, уже плоды нашего труда сказываются? Все-таки, мне кажется, изменения есть. Вот многие уже поворачиваются лицом к гагаузскому языку. Может быть, мы уже приходим к каким-то результатам. Это очень радует. Да, все поняли, что гагаузский язык сейчас как бы находится в реанимации, и все пытаются чем-то помочь. Это уже даже Башкан понял. Я согласна. Даже видят вот нас, как говорится, борцов, начинают говорить на гагаузском, переходят и смотрят, слышишь ли, видишь ли. В общем, это радует. Есть результаты уже. Да. Почаще надо встречаться тогда с ними. Да, как только увидят нас, сразу Заман Хайролсон. Хотя бы столько. Да. Ну, шаг за шагом придем к победе.
И в детском Можно саду мне тоже тоже дети, когда видят преподавателя гагаузского или румынского языка, сдалека здороваются. Заман хайросун, саба хайросун, селяман лично. Вот они уже знают, что этот человек говорит с ними на этом языке, поэтому и уже здоровается с вами на гагаузском. Это здорово. Галина хочет сказать, пожалуйста. Да, Галина. Добрый вечер всем. Тоже хочу сказать несколько слов. Мне кажется, вот в школах и в детских садах больше надо уделить внимание, как тут уже сказано было, именно разговорной части. И если мы вот возьмем уроки и на каждом уроке, на каждом занятии будем использовать, например, стихи или рассказы, это, мне кажется, больше останется в памяти у детей, потому что я знаю с детства, мой дедушка, он знал румынский язык, что-то нам говорил на румынском, мы ничего не понимали, но он нас учил стихам, песни учил, которые я до сих пор помню, и мне кажется, вот именно в этой форме больше ребенок будет запоминать. И вообще надо вот в словах брать, идти, например, от простого к сложному. Не надо брать вот те слова, которые у нас пока в обиходе нет. Есть такие сложные слова, которые вот с Дмитрием я согласна, которые 30-40% не понимает. Может сделать нам эти тексты чуть полегче, чтобы именно и детям было легко, и если даже они выполняют домашние задания с родителями, чтобы и родителям легче было, и детям легче было запоминать. И, на мой взгляд, вот такое применение. Спасибо. Да, вы правы. Вот только 3 слова скажу. Сказки, народные песни, пословицы, вот эти частушки наши, Маня, это то, что помогает ребенку очень быстро перейти на гагаузский язык. Вот именно самые простые сказочки, фольклор, вот это все. Простые стишки, которые понятны и легки на восприятие. И больше разговаривать, меньше грамматики. Ну, в грамматике можно там уже в старшем возрасте, но вот именно с малышами, хоть начальные классы, больше просто разговорно, просто, чтобы разговаривали, не молчали. Один встает, второй продолжает, третий продолжает, ты вторую строчку, ты третью строчку расскажи, составь рассказ. Больше вот именно разговаривать. Не записывайте там слово, найдите синоним, там антоним, там, но больше разговор, и мне кажется, вот это вот больше. Ну, в детском саду падежи точно не нужны, это совершенно точно. Ну, И даже в младшей школе тоже. Да, и в первом классе они не нужны в принципе. Да, И во я именно втором вот не нужны отходила они. от этого. Вы знаете, я от этого отходила, но все время страх был в душе. Придут на урок, а вдруг у меня грамматику не знают. Но зато мои дети говорят. Вот так Да, вот. вот это самое главное. Да. Иногда дети допускают ошибки. Вот спрашиваешь, как тебя зовут на гагаузском языке? Не сусина на адын, а бини ады. В детском саду мы тоже обращаем на это внимание, чтобы дети правильно говорили, слова выговаривали, все звуки до конца. Просто дети, наверное, не слышат эти беним адым. Вот это нужно бастра lazım söylemeye onu. O zaman uşaklar bana kalsa doğru alacaklar. Потому что вот мы ставили драматизацию сказки «Колобок», и окончание вот «бабу, тутунер, дяду, дан». Вот чтобы они все время слышали правильную речь, чтобы в дальнейшем правильно говорили. Да. Коллеги, мы сидим больше 2 часов. Я рад, что тема вызывает такую ожесточенную дискуссию. Я думаю, что мы можем потихоньку уже смотреть в сторону конца. Единственное, что я хотел, поскольку сейчас других желающих вроде бы нет, я не вижу поднятых рук, я хотел еще Алле задать такой вопрос, потому что она говорила об экономической целесообразности. Смотрите, Алла, ведь законодательство предусматривает использование языка депутатами, башканом и другими должностными лицами. Как вы считаете, вот если бы эти нормы выполнялись, это было бы хорошей мотивацией, чтобы знать язык, или этого мало? Можете повторить еще раз вопрос? Опять-таки, мы когда готовились, смотрели в законодательство, и там прописаны нормы,
о том, что депутаты, Башкан, другие государственные чиновники, должностные лица должны знать гагаузский язык. Иначе они не могут претендовать на те или иные должности. Естественно, сейчас эти нормы не выполняются. Но как вы считаете, если бы они выполнялись, это было бы достаточной мотивацией для того, чтобы знать язык? Или этого мало? Нет, конечно, это было бы хорошей мотивацией, потому что когда люди видят, что начальники управления не приходят на экзамен, но все равно их пропускают через народное собрание, и они становятся начальниками, да, то естественно, что родители будут: «Ну, зачем? Ну, не так. Знают, не знают, ну и ладно». То есть как бы это понятно, что сегодня нужно, и Гюлю неоднократно говорила, и я тоже с ней согласна, что надо начинать с головы. То есть когда руководители будут при своим примером показывать, что это этот язык, который поможет им в будущем стать руководителями, то тогда я думаю, что родители будут понимать, что, слушай, ты же хочешь быть начальником, ну вот учи. Да, да. В любой семье берут пример с отца и матери. Это как семья, понимаете? Они тоже как вышестоящие, все берут пример. Да, да, да. Если заговорит наш Башкан, она часто ходила в села, где рождались близняшки, и говорила, в гагаузские села, и говорила с детьми на русском языке. Вот если бы она там уже начинала говорить на гагаузском, хотя бы там, вот родители бы увидели этих близняшек, что, ага, Башкан говорит на гагаузском, значит, важен язык. Давайте мы тоже с близнецами будем говорить на гагаузском. Ну, хотя это примитивный пример, но всегда низы смотрят на верхи. Если верхи говорят на том языке, то низы тоже думают, ага, значит, необходимо, значит, важно. А дальше уже, потом будут уже, вот нам уже сейчас нужно культивировать, говорить, что если ваш сын не будет знать, или дочь не будет знать языка, то он башканом точно не станет, даже депутатом тоже не станет, даже в управлении делами Башкана и так далее, его просто не подпустят, так как он не знает гагаузского языка. Это очень важно, и это, думаю, стимулирует. Вот это нужно нам говорить всегда и чаще. И дай Бог нам Башкана, гагаузско-говорящего и гагаузско-думающего на следующих выборах. И я думаю, что вместе мы и с верхами, и с низами будет легче работать, если будем думать и говорить на родном языке. Как только я сказал, что мы движемся к концу, тут сразу взметнулась куча рук, но первый, конечно, я хочу дать слово Анике, пожалуйста. Да, Аника. Спасибо. Да, если кто-то меня не прошлый раз слышала, меня зовут Анника Пасанен, я из Финляндии, я работаю профессором самской социолингвистики на самской земле. И вот отдельно, конечно, хочу поблагодарить Александру за вот такие очень красивые слова. Чоксаулун. Мне очень было интересно вас слушать, и вот когда я вас слушаю, вот становится вот такое ощущение, что есть такие очень, конечно, огромные и очень типичные вопросы, которые необходимо, конечно, обсудить во время языковой ревитализации, развития языка. Это то, у кого ответственность и где и откуда надо начинать какие-то деятельности ревитализации. И это очень важная дискуссия, очень важные вопросы. Дело в том, что иногда, конечно, вот дискуссия идет немножко таким образом, что вверх видят, что ответственность это вниз. Так что, например, политики очень часто видят, что ответственность языка это, конечно, у народа, это у обычных людей, которые должны передавать язык, знать язык и развивать свой язык. А наоборот, конечно, вниз очень часто видят, что, ну вот, как мы обычные люди, мы ничего делать не можем, потому что ответственность это у политиков, это у представителей власти, это вверх. И начинать вот работу это надо сверху.
а вверх думает, что начинать работу это надо снизу. Да, да. И это, конечно, очень типичная ситуация везде в мире, потому что, конечно, вот короткий ответ – это, конечно, то, что начинать надо одновременно везде. И ответственность – это у всех. И вот таким образом вот виноват других – это как бы ничего хорошего не делает. Иногда даже в школе думают, что вот вся вина – это родителей, потому что родители не передавали язык, а в семьях потом думают, что вина это в школе, потому что система школьная плохая. И, конечно, надо менять систему образования, надо менять отношения родителей, надо все менять. Ревитализация – это изменение, это огромные изменения, но самое важное – это, конечно, и одновременно самое тяжелое – это менять себя. Да. И каждый, и все могут себя менять. И это самое главное. Да, это Спасибо. самое главное, да. Это нужно знать, хотим ли мы себя менять. Это самое главное и самое трудное. Да, спасибо, Аника, большое. Ну, я бы тогда еще задал общий вопрос всем присутствующим. Смотрите, мы периодически встречаемся, обсуждаем, да, и все говорят о том, что хотелось бы. Вот хотелось бы так. А я бы поставил вопрос по-другому, что каждый из нас мог бы сделать, да? Вот я, например, сейчас учу гагаузский язык, у меня уже есть задумки того, что я мог бы, какие проекты мог реализовать. Точно так же, в принципе, я просил бы каждого из вас подумать, а вот конкретно за какой проект, может быть, маленький какой-то проект, но это тоже вклад в общее дело. И, может быть, с этой мыслью надо какое-то время походить, подумать. Но если у вас будут какие-то интересные вещи, может быть, вам нужна помощь, да? Но в любом случае, если вы готовы делать что-то, мне кажется, это было бы очень здорово обсудить, потому что, ну вот Кирилл, например, я знаю, делает вот портал, да, он действительно очень много делает, и я думаю, что ему нужна помощь, да? Хотя он мне говорит, что нет, что мы справляемся, но думаю, что нужна. Точно так же есть много других вещей, которые хорошо было бы сделать, но не факт, что один человек может за это взяться. Короче говоря, я призвал бы вас подумать над тем, что точечно мы могли бы сделать, каждый из нас. И, может быть, какие-то интересные мысли у вас в голове родятся, вы поделитесь ими с нами, и вместе мы что-нибудь придумаем. Да, если можно добавить тоже, как всем обратиться за мелкой такой помощью, если у вас есть отсканированные книги, материалы на гагаузском языке разных авторов, художественные, прикладные, неважно. Просто материалы на гагаузском языке. Было бы очень здорово, если бы вы поделились на почту, потому что потом они будут использованы там в словаре, в пример. Короче, там объясню позже, большой проект. Собственно, мне нужен материал на гагаузском языке. Хорошо. Если что, мы знаем, как связаться с Кириллом. Да. Свяжитесь со мной тоже. У меня очень много материалов именно в электронном виде. Я могу скинуть много. Супер, супер. Я напишу в группе. Да, хорошо. Да, Артем, насчет Telegram мы говорили. Может, у нас есть одна группа, совсем недавно ее создали. Называется группа Гагаuz Dilini Öğrenelim, да? Мы ее открыли, не открыли для посетителей? Или как это будет вообще? А здесь самое время включиться Татьяне. Татьяна, я думаю, что надо сейчас включиться и просто сказать 2 слова за вечер об этой группе, потому что Татьяна там главная. Татьяна? Так, видимо, Татьяна моет посуду и не может сейчас включить микрофон. Да, на самом деле мы сделали... Что? Ну, короче говоря, мы сделали учебную группу по гагаузскому языку. Там сейчас не очень много людей, но мы напишем, наверное, еще на Фейсбуке. У Татьяны Татьяна, нет звука.
Да. Мгм. Мы напишем об этом на Фейсбуке. Ну, вот это просто как пример того, что, в принципе, можно сделать. Да? То есть мы хотим там некоторые материалы учебные выкладывать по гагаузскому языку. Плюс сегодня у нас звучала идея о том, что было бы хорошо создать группу для обсуждения новых терминов. Мгм. Тоже это можно сделать в Телеграме. Вот, пожалуйста, Да, было это бы в общем, здорово. проект, который, в принципе, не требует больших усилий. Даже, вообще говоря, им может заниматься человек, который даже не знает гагаузского языка, но он может просто, как сказать, быть администратором. То есть он может просто там публиковать посты и дальше уже смотреть за обсуждениями, чтобы там никто никого не обижал. То есть здесь ничего сложного нет. Ну и так далее. На самом деле таких проектов много. Вот мультфильмы же переводит, господи, опять, Вера Сибова. Вот. Да. То есть, может быть, что-то такое можно сделать. Может быть, на Ютубе какой-то еще ролики делать. Короче говоря, аудиокнижки можно делать. Да? Можно просто взять книжку бумажную и превратить ее, например, в аудионяню. То есть сделать ее как бы сказкой, которую детям можно будет включать на ночь. Короче говоря, проектов очень много. Кирилл. Если Проектов можно, очень еще много. могу... Мы ждем Марию. Марию ждем. Буквально ремарочку, если позволите. В ВКонтакте сидят много молодежи. Там есть одна группа, которой мы раньше занимались. Gag Words называлась. Там, собственно, всякие пословицы, правильное применение слов и так далее, и так далее, и так далее. Много переводов интересных, синонимы, антонимы. То есть вот такими вещами занимались. Она сейчас простаивает уже очень давно. И если вы запустите, допустим, в Телеграме вот эту вот группу, где будете вот это все обсуждать, я, в принципе, могу отдать вам в управление эту группу. Там 5500 уже готовых подписчиков. Как бы это не то, что прям много, но для Гагаузии неплохо достаточно. И просто Отличная будет... идея. Да. Просто возьмите ее в пользование. Там действительно очень много гагаузов, как с Молдовы, так с Украины, так и с России. Будет полезно. Здорово. Теперь надо найти того, кто ВКонтакте сидит более-менее Здорово. регулярно. Ну вот это да, проблема, но молодежь там реально заседает ВКонтакте. Вот поэтому... Да, важно. Это важно, что молодежь С там есть. Украины ВКонтакте не сидят, ребят. Ну, уже да, к сожалению. Но Молдову, Россию хотя бы можно будет охватить, а там как бы тоже немало. У Так, ну меня что, тоже дорогие, контакта нет. Я есть в контактах и есть везде, но как везде успеть, вот этот вопрос. Есть в контактах, но не вешу ВКонтакте, вот так скажем. ну, понятно. Ну, важно успевать хотя бы что-то. Никто не говорит, что успеть все невозможно. Да, да, вот Алла говорит всем спасибо. Я тоже чоксаалун хочу всем сказать. Наверное, будет правильно, если завершит Гюллю. Мы 2,5 часа сидим. Мне кажется, было очень интересно. Чоксаалун. Da, ben de çok sağ olun diyelim herkese. Sanırım oldu meraklı, sanırım oldu faydalı. Ben daha çok sesledim. Nasıl gördünüz sizin fikirlerinizi işitmeye istedim. Tekrarlanan fikirler ama hepimizin acısı bu. Bu fikirler hepsimiz biz taşıyoruz bu fikirleri içimizde. Çünkü yani budur, yaşamamız da budur, dilimiz de budur, problemimiz de budur. Ona göre herkese tekrar çok sağ olun diyelim. Sağ olun Anika, sağ olun Артем, Мария. Мария hiç laf almadı, konuşmadı. Мария совсем не переговорила сегодня. Но уже думаем, уже мы ждем Марию у нас тут в Гагаузии и будем делать всякого рода проекты. Так что будьте активны. По крайней мере, в Анадырем Татлыбал там будет все видно, пока мы не создадим другую какую-то группу по терминам и так далее. Но это уже очень хорошие были примеры. Мы возьмем это на учет и будем двигаться дальше. Я благодарю Татьяну, у которой нет звука, но благодарю Артема за эти великолепные наши слайды, которые вы сегодня видели. Там очень много, там огромный труд, и Татьяна перекопала, там перелопатила все законы и все остальное. Я действительно очень благодарна. Я думаю, что это может быть рекорд в слайдах, 100 слайдов. Это вообще. Поэтому tekrar çok sağ olun, kalın sağlıcakla. Спасибо огромное всем. До свидания. Kalın sağlıcakla. Sağ ol Cilan. Gelen buluşlardan. Çok Gelen sağ olun, görüşmek üzere. sağlıcakla. Sağlıcakla. Sağ olun.